Supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramuradhatam Guru Pada Padma, Nityalila Pravisht Om Vishnu Pada, Ashtotarasatasi Rupanugacharivaya, Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami. Прежде всего я предлагаю свой шаштан Дандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитялилы правишты Ом Вишнупада Штотарашата Шри Рупанугачари Вари Шилы Бхакти Веданты Нарайны Госвами Махараджа. Secondly,
I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю свои дандават пранамы тысячи раз у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. В завершение я кланяюсь всем Вайшнавам и Вайшнавам. Apara Kuruna Varuna Lai Patit Pavan Kali Yuga Pavan Avatar Radha Bhava Juti Suvalita Surup Rasaraj Mahabhav Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu is to be worshipped by every living being in this Kali Yuga. Каждое живое существо, живущее в эту Кали Югу, обязано поклоняться Шри Чайтанья Махапрабху. He is Apara Kruna Varuna Lai. That means an endless ocean of mercy. Потому что Шри Чайтанья Махапрабху это бескрайний океан милости. He is the Radha Bhava Juti Suvalita Surup, Sri Krishna himself. Ornamented with the golden complexion and the sentiments of Vrishabhanu Nandini Shrimati Radhika. Шри Чайтанья Махапрабху, никто иной, как сам Шри Кришна, украшенный золотым сиянием кожи Шримати Радхики и ее удивительными бхавами. And he has appeared in this Kali Yuga Bhavan Avatari to purify everyone and give Krishna Prem to everyone without any exception. Шри Чайтанья Махапрабху снизошел в этот век Кали на землю, чтобы очистить и возвысить всех и одарить Кришна премой всех, не делая никаких различий. So if you want auspiciousness in your life, если вы стремитесь к благодати в своей жизни, always be in the shelter of Guru and Gauranga, that is Srila Gurudev and Chaitanya Mahaprabhu. Если хотите благодати в своей жизни, всегда пребывайте под покровительством Шри Гуру и Гауранги, Шри Чайтани Махапрабху. By the sambandha relationship with our guru, then gradually we begin to realize our relationship with Sri Chaitanya Mahaprabhu. Сначала мы осознаем самбанду отношения, развиваемся со своим гурудевом, и осмыслив и проникнувшись этой самбандой с духовным учителем, мы постепенно начинаем ощущать какую-то самбанду, которая становится все глубже и глубже по отношению к Шри Чайтанья Махапрабху. Oh, millions of years ago in the Satya-yuga. Миллионы лет тому назад, век Сатья-юги. Maharaj Nimi posed a question to one of the Navayogendras, 9 masters of mystic yoga, Karabajan Rishi. Царь Ними задал вопрос одному из 9 мастеров мистической йоги, Карабаджана Риши. He was asking about different yugas, different ages, and what is the process of worship in those ages. Он задавал вопросы по поводу предписанной духовной практики, предназначенной для разных огромных периодов времени. So when he came to this age, Kali Yuga. И когда была затронута тема Кали Юги, века, в котором живем мы сейчас. Then Karabajan Rishi said, Krishna Varnam Tvisha Krishnam Sangopangastra Parshadam Yagyai Sankirtana Prayer Yajanti Hi Sumedasa. Those who are Sumedasa, who have the pure intelligence. И когда зашла речь о Кали-юге, Карабаджан
Риши, мудрец Карабаджан сказал, те, кто обладает здравым смыслом, возвышенным разумом, in this Kali-yuga, they will worship the golden form of Sri Krishna. В этот век, в век Кали-юги, они будут поклоняться золотой ипостаси Шри Кришны. And they will worship him mainly through Yagya Sankirtana Praya. Praya means mainly through Harinam Sankirtana. Praya. Главным образом они будут поклоняться ему посредством совместного воспевания святых имен Господа Харинама Санкиртаны. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So mainly means they will also worship him in his Vigraha form. By serving the deity of Chaitanya Mahaprabhu. Главным образом указывает то, что доминировать будет Санкирта, но также золотой ипостаси Шри Кришны будут поклоняться в форме его виграхи, божества. They'll also worship him through Харикатха. Посредством Харикатхи. So that is actually one type of Sankirtan. Харикатха есть одна из разновидностей Санкиртаны. And they'll worship him with abandana, with prayers. Будут поклоняться ему ванданами, молитвами. Like our Srila Rupa Goswami has prayed. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gauratushi. I bow down to that golden form of Sri Krishna, who is the most как прославлял читание Махапрабху наш Шри Рупа Госвами, говорит, я поклоняюсь той золотой ипостаси Шри Кришны, который самый великодушный. Because he's distributing prema to all. Потому что он щедро одаривает премой и трансцендентной любовью к Богу всех. In Dwarpa Yuga, when Krishna came, he did not distribute prema to all. Когда Кришна лично пришел на землю в Двапара Югу, он не раздавал прему всем. He was doing paritranaya sadhunam vinashaya sadhuskrita. Он разбирался с негодяями. Helping the sadhus and cutting the demons. But Chaitanya Mahaprabhu doesn't cut the demons. He gives also, he converts them into devotees and gives them premas. Кришна спасал преданных своих и уничтожал демонов. Но Чайтанья Махапрабху не уничтожает демонов. Он трансформирует их в преданных. So, Rupa Raghunatha Pode Hoi Beakuti Kabe Hama Buja Buse Yukalapiti. When will I be eager to follow in the footsteps of Rupa and Raghunath? Когда же во мне появится стремление следовать за Рупой и Рагунатхом? If I will follow in the footsteps of Rupa Goswami and Raghunath Das Goswami, then the possibility comes that I may realize Yugalapriti, the love of the very young, sweet, divine couple of Braja, C.C. Gandavika Giridhari Radha Krishna. Потому что я, если я действительно буду следовать за Рупой и Шрилой Рагунатхой Дас Госвами, у меня появится возможность осознать, осмыслить трансцендентную глубокую любовь между Шри Радхой и Кришной, между Гандарвикой Гиридхари. So though it's very well known that how Rupa Goswami has prayed to Mahaprabhu, Namo Mahavadanya. Большинство преданных знакомы с этой молитвой Рупы Госвами. Шрила Рагунатха Дас Госвами has also prayed in so many prayers to Chaitanya Mahaprabhu. Шрила Рагунатха Дас Госвами также молился собственными молитвами, обращаясь к Чайтанье Махапрабху. And by those prayers he has shown the path, the way to make progress in pure bhakti. И этими молитвами он показал путь чистого бхакти, каким путем нужно духовно расти. So please listen very, very carefully. Пожалуйста, внимательно слушайтесь каждое слово. Raghunath Das Goswami has prayed. Шрила Рагунатха Дас Госвами молился следующим образом. Yo mam dustargeya nirjala mahakupada paraklamat sadyo sadndra dayambudi prakritaya swairi kripada jubi udritratma saroja nindichana prantam prantam prapadya swayam
Sri Damodara Satchakara Tamim Tam Aham Chaitanya Chandram Bhaje. He's saying, I worship the lotus feet of Chaitanya Chandra. Я почитаю лотосные стопы Чайтаньи Чандры. Чайтанья из Чандра. Чайтанья является Чандрой. Like the moon. Подобен луне. In Bhagavad Gita, Sri Krishna said that the light of the moon is giving the rasa, all the flavor in the plants and herbs and vegetables. В Бхагавад-гите Кришна объясняет, что лунный свет насыщает ароматами и вкусами все различные травы. So the moon is called Rasamrita, full of nectar and giving taste to everything. Луну называют Расамрита. Луна сама преисполнена нектара, и этим нектаром она наделяет все растения. So Sri Chaitanya Mahaprabhu is also Chandra, like the moon. И Чайтанья Махапрабху тоже по праву является Чандрой. In the form of Sri Krishna, he is Rasikshekar, relishing all the rasa of the love of the residents of Vrindavan. Потому что в облике Шри Кришны он является, вкушает все оттенки любви жителей Вриндавана, направленные на Кришну, на него самого. Of Sri Chaitanya Mahaprabhu, Krishna himself is relishing all the rasa of what it is like to be in love with Sri Krishna from the perspective of Shrimati Radharani. Что, то есть, будучи Кришной, он понимает, каково быть любимым всеми. Разные виды любви он испытывает, а в облике Шри Чайтаньи Махапрабху он чувствует эмоции любви своей возлюбленной Радарани, то есть он становится любящим. So he is Chaitanya Chandra, the moon full of rasa. То есть поэтому он Чайтанья Чандра, луна, преисполненная нектара. Так баба тра самаджани сатчигарба синдохариндо, and he is also like a moon because the moon is not born from the ocean. The moon already has his swarup. But he appears from the ocean. И чем он еще подобен луне? Луна не рождается из океана. Кажется, что она появляется из океана, но она уже существовала, она просто вот сходит над горизонтом. So similarly, Sri Chaitanya Mahaprabhu was not born from the womb of Sachi. He was eternally existing already, but he appeared as the moon appears from the ocean. То есть только кажется, что луна всходит из океана. Аналогичным образом, Шри Чайтанья Махапрабху, это вечная сварупа, он всегда существует, он не рождается из лона мамы Шачи, но он является из ее лона, как луна. In the Mahaprakash, that is when Chaitanya Mahaprabhu took the cloth with all the shalagram shilas on the altar of Srivas Thakur, he picked it up and moved it to one side and he sat on the altar himself. Махапракаша, в этой известной лиле Чайтаньи Махапрабху, когда не очень деликатно он собрал все, сгреб шалограмм шилы с алтаря, отнес их в сторону и сам уселся на алтарь в доме Шривас Такура. So then he began to reveal himself to the devotees. И стал являть свою божественность всем преданным. Oh, Haridas Thakur! Одного за другим он подзывал к себе преданных, говорил: «Харидас Такур». That day the soldiers were beating you in 22 marketplaces. Ты помнишь, когда солдаты, мусульмане пороли тебя на 22 базарных площадях? You did not feel any pain at all. Ты помнишь, что ты не ощущал никакой боли? Because I took all the strikes on my own back, and he showed his back, and it was covered with the whip marks. Он сказал: «Я брал все эти удары на себя». И Махапрабху повернулся спиной к Харидас Такуру, и все увидели жуткие рубцы на его спине, которые остались от этих ударов. It was before Chaitanya Mahaprabhu was born, appeared in this world, it happened. Но что удивительно. But still, he was already there with his devotees and protecting them. Это было еще, это произошло с Харидас Такуром еще до рождения Нимай Пандита, но Махапрабху все равно уже всегда был со своими преданными, сопровождал их и покровительствовал им всячески. When Srivas Thakur was a young boy, когда Шривас Такур был еще маленьким, 16 years old, he was wild, he was uncontrollable teenager. В детстве Шривас Такур был очень непослушным, дерзким юношей. В 16 лет просто никто управы на него не было. Very badly behaved, proud and arrogant, and wouldn't listen to anyone. Дерзко себя вел, всем грубил, там умничал постоянно. То есть никто никого не слушался. One day he had a dream. Однажды ночью ему приснился сон. A Brahmin told him, oh, I cannot give you any advice because you know everything. Браман во сне сказал: советовать тебе бессмысленно, потому что ты такой умный у нас, ты сам все знаешь. But let me just say one thing. In exactly one year from today, you will die. Don't waste the rest of your life. Я не буду тебе никаких советов. Давайте тебе просто предскажу, что ровно через год
ты умрешь, поэтому не трать время попусту. When he woke up, he was amazed. Шривастагур проснулся, он был в шоке. Then he thought, what to do? I have 1 year left to live. I'm going to die. Он серьезно испугался, он подумал, ничего себе, 1 год осталось мне жить. So he went to the bookshelf. There's some shastra there. Perhaps I should read and find out. Пошел дома к книжной полке искать, там, думаю, там вроде. Do you have shastra? Там говорит священные писания. It's not a decoration for your bookshelf. У вас дома на книжной полке стоят священные писания. Это не просто украшение в красивой корочке. Надо открывать. Take it down and read it. Иногда не только пыль с них протираете, снимаете книжки эти с полки и читайте их. So Srivastakul saw the book Brihan Naradiya Purana. Он подумал, дома библиотека есть, там наверняка какие-то мудрые книжки у родителей. Схватил первую попавшуюся книгу с полки Брихадаранья Пурана. And he opened it exactly on a verse. Открыл страницу наугад. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Eva Kevalam, Kalo Nashteva, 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 Gatiranyata. In this age of Kali, there is no other way, there is no other way, only the chanting of the holy name, the holy name, the holy name. И прочел первую попавшуюся шлоку, что в этот век Кали нет иного пути, нет иного пути, нет иного пути, кроме как воспевание святых имен. So he began chanting very intensely every day. Он подумал, это знак свыше, каждый день стал очень серьезно воспевать святые имена. 2 months, 6 months, 8 months, 9 months, 10 months, now he was Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna. Шло время, месяц за месяцем, и он, его воспевание становилось все более серьезным и сосредоточенным. Уже к 10 месяцу он был полностью погружен в воспевание святых имен. You don't have to chant like that. Вам не надо так серьезно воспевать. Because you are all immortal. Потому что вы бессмертные все, вам смерть не грозит же, да? Класс. So no need to chant like that. Поэтому не надо воспевать джапу там. Смерть к вам не придет. Jivana Sando. Always chant japa as if today... No, this is your last mantra. Это шутка была. Надо воспевать, как будто бы вы находитесь в состоянии вот на грани смерти. Вот Jiva Sando, в этом состоянии надо повторять свое имя. All bhajan takes place in the junction between life and death. То смерть стоит за спиной с косой, и вот вы ухватились за четки и воспеваете. And then on the last day, by all the chanting, he got some inspiration. Maybe I should listen to some Harikatha. И прошел ровно год с того дня, когда приснился ему этот сон, и вот благодаря всему этому воспеванию вдруг пришло такое желание в его сердце. Может послушать Харикатху? So he went for the first time to the house of Devananda Pandit, where Srimad Bhagavatam Katha was going. И впервые за всю жизнь он пришел в дом Девананды Пандита, где звучала Катха и Шримад Бхагаватам. And it was full of devotees. Но там было очень много людей в этот день. And there was not room, he came like, so he was the back on the balcony of the first floor. Негде было ему сесть, но он сел там на балконе подальше, нам уже в самом конце. And when the last second of his life came, и когда наступило, he fell off the balcony and hit the ground. Последняя секунда жизни, он упал с балкона и пол плашмя just then разбился. He felt the hand of that Brahmin who had seen in a dream touch his, put his hand on his heart and say, get up. То есть он в этот момент он умер, и он почувствовал, что рука того самого брахмана, которого он видел во сне год тому назад, касается его груди, и брахман говорит, вставай. And when he opened his eyes, он открыл глаза. And when he saw that he'd been saved from the brink of death, и когда он понял, что его спасли просто из пасти смерти, he felt he was completely possessed by Bhakti Shakti. И в это мгновение он почувствовал, что дух, Святой Дух Бхакти просто вселился в него, заполонил его полностью. He was in avesh, absorption of love for Krishna, just like that very Narad Muni who had written that Brihan Naradiya Purana. И он загорелся вот этим пламенем Бхакти, как им горел сам Нарада Муни, который написал Брихан Нарадия Пурану, который он прочел год назад. And he became the great Srivastakur. И с тех пор он уже стал становиться тем, кого мы все знаем как великий Srivastakur. Then Chaitanya Mahaprabhu said to Srivas, "Oh, Srivas!" И в этот день, когда Махапрабху являл свою божественность всем преданным, он сказал, Шривас. That Brahmin who came in your dream, that Brahmin who touched your heart, that was me, Srivas. Тот Брахман, который пришел к тебе во сне и потом год спустя спас тебя от смерти, это был я. So Chaitanya Chandra. Chaitanya Chandra. Tamaham Chaitanya Chandram Bhaje. I worship that Mahaprabhu. He's like a moon.
Don't think he was born in the month of Falgun, in the Purnima, in 1486. Поэтому читание Махапрабху, он как луна. Не думайте, что он родился в 1486 году, в месяц Фалгу, там, в Пурниму, в полнолуние. Yes, he had the lila of being born. Он явил такую лилу, явившись миру в этот день. But he was appearing. His eternal Swarup was simply making its appearance within this world. Читание Махапрабху, он вечен, он всегда был, есть и будет, просто он стал видим этому миру, материальному взору всех в этот день. Because he is Swayam Bhagavan, Supreme Lord himself. Читание Махапрабху, это Swayam Bhagavan, он сам Верховный Господь. So in this verse, Srila Raghunath Das Goswami is saying, Yomam Dustrgeya, Mahakupat, Nirjala Mahakupat means I was in a deep well of household life. В этой молитве Шрила Рагунатха Дас Госвами говорит, я погряз в глубоком колодце семейной жизни, материальной жизни. Nirjala Mahakupat. Mahakup means this well was very, very deep. Этот колодец был очень глубоким. And I could not get out. Я не мог выкарабкаться из него. And it is the nirjala. There was no water in the bottom. Он был высохшим, там не было воды на дне этого колодца. It was dry. Просто сухая яма. And apāraklamāt means it was full of so many miseries. И там было очень противно. So he's remembering how now he's making this prayer. It's the end of his life. То есть эту молитву in this world. Рагунатха Дас Госвами произносит уже ближе к концу своих лил, завершение своей жизни. Он вспоминает всю свою жизнь, юность. He's sitting on the bank of Radhakund. Сейчас, молясь так, он уже сидит на берегу Радхакунды. And he's remembering his whole life as if it were just yesterday. И вспоминает всю свою жизнь, как будто бы это все произошло лишь вчера. How when he was a young man, he was a prince from a very powerful family. His father was a zamindar, landholder, ruling over 7 villages, Saptagram. Он вспоминает свое детство, юность. Он был родом из очень богатой аристократической семьи. У отца и дяди были огромные землевладения. He was surrounded by luxury. Он вырос в роскоши. And very powerful and influential in society. И был очень влиятельным, занимал очень высокий социальный статус. He had a very beautiful wife like Miss Universe. У него была красавица жена, подобно мисс Вселенной. And but still, he was not feeling safe there. Но он все равно не чувствовал безопасности в такой жизни. Он не чувствовал удовлетворения никакого. Everyone is striving to get security in this world. Потому что всем нужно чувство безопасности и защищенности. Все борются, чтобы оказаться в такой ситуации, где они чувствуют себя в безопасности. This security is the Maya illusion. Но это все иллюзорно, нет безопасности. There's no security. Никакой безопасности нет. He was thinking at that time I was like a person who was hanging from 2 branches of a people tree down a very deep well. Я думая о себе, юном думал, я был подобен человеку, который держался за ветки дерева пипл, свисая над огромной ямой. At the bottom of the well, there are so many poisonous scorpions and snakes. На дне этой ямы ползали ядовитые змеи и скорпионы. At the top of the well, one tiger is prowling and growling. А к отверстию этой licking his lips, ямы подползал голодный тигр, облизывая свою пасть. And though he is holding 2 branches of a people tree, one black mouse and one white mouse are nibbling on those branches. Он думал, несмотря на то, что я как будто бы крепко держался за 2 ветки этого дерева, но с двух сторон 2 мыши, одна черная, одна белая, начали грызть эти ветки уже. And high up in the people tree, there's a big beehive. А высоко на кроне дерева был огромный улей. So if he will go down, the snakes will bite him. Он понимал, если он рухнет туда на дно, the tiger will eat him. На дно ямы змеи его укусят, он умрет. Если он попытается выкарабкаться, тигр его скушает на обед. Where he is right now, he cannot stay, because slowly the rats are eating the branches. А удержаться в статусе quo невозможно, потому что крысы уже подъедают эти ветки. But from the honeycomb, some drips of honey are coming. Но вдруг он увидел капли меда, стекающие из улья. So then he stuck out his tongue. Протянул язык к этим каплям, чтобы поймать их. And one drop came on his tongue. И одна капля упала на язык.
Tastes so good. Подумал, какой вкусный мед. Башкирский. So Raghunath Das Goswami was thinking, I was like that. Raghunath Das Goswami думает, я был такой же, как этот человек. Why? How long can you be in this body? Как долго можно удержаться в этом теле? Задержаться. Your prarabdha karma, that which you will experience in this life, in this body, is like two branches. That is your pap and punya, your sinful activities reactions and pious activities reactions. From the sinful activities you undergo suffering, and from the pious activities you experience some material happiness. Наше тело — это наша прарабдха карма, наша жизнь — это наша наработанная карма, которую мы испытаем в этом воплощении. И вот эти две ветки — это пунья, хорошая карма, за хорошие поступки заработанная, и пав, плохая карма. То есть мы получаем удовольствие благодаря пуньи и страдаем, мучаемся из-за пава. So many serpents and scorpions, they are in this verse apara tamat, unlimited suffering. И вот эти упомянутые скорпионы и змеи, которые являются бесконечными страданиями. Everyone at any particular time in their life is dealing with one or two or three or more problems. У каждого человека, вот любой день свой пересмотрите, вы признаете, что минимум с одной проблемой вы столкнулись, а чаще с несколькими. And they are thinking, once I've solved this problem, everything will be fine. Но каждый человек уверен, всего лишь надо с этой проблемой разобраться, завтра будет прекрасный день, все будет уже замечательно у меня. But they don't know that behind this wave of problems is another wave of problems, and another wave, and the waves are getting bigger also. Человек просто не понимает, что проблемы жизненные — это как волны в океане, они никогда не прекратятся. То есть за этой волной придет следующая, за ней следующая. And how many waves of problems are there? А сколько там этих будет волн проблем? Endless. Бесконечное количество. There is no end. Они не остановятся. Не мечтайте, что они остановятся, эти волны. The two mice. Две эти крысы, которые грызут вот эти две ветки. One black and one white. Black means night time and white means daytime. Черная мышь — это ночь, а белая мышь — это день. We are happy. Oh, let's go to sleep. Tomorrow will be another day. Мы такие довольные, думаю, хороший день был. Давай поспим хорошо. Завтра новый день начнем. We're very happy with the turning of the days. Нам нравится, как дни чередуются. I can't wait for the New Year's Day, с Новым годом. Все ждут. Скорее бы наступил Новый год. Вот пусть эти дни уже поскорее Die. Пройдут. 2020. Наконец-то 2020 наступил. Ура! But these days, these rats. They are just eating your life, bringing you closer and closer to the point of death. Но мы не понимаем, что вот эти чередование ночей и дней — это эти две крысы, которые обгрызают ветвь наше древо жизни. What are you celebrating? Приближает нас ближе к смерти, чему тут радоваться? Die, well done, rats. Мы думаем, крысы, мышь, год серой мышки, мышка молодец. The tiger means death. А тигр — это символизирует смерть. And the honey. А мед капающий. What is that? Bandhu sangi jarita varange paihas. Only little honey that we experience in life is some sweet words from the family members. А что с мед? Капли меда — это какие-то ласковые слова, которые родственники или любимые нам скажут, пару слов таких всю жизнь. Mainly they're spitting fire, but now and again they may say some nice. Чаще, конечно, будут ругать нас, но иногда кто-то посмотрит и что-то скажет ласковое нам. And when we hear this, так приятно становится. Капля меда, нектар. And forget everything. Меня любят, и все, мы забыли обо всем. This is my illusion. Так работает иллюзия. So everyone is thinking, I am very comfortable. Поэтому люди думают, что все I am хорошо. A prince. Я принц, я в безопасности. I am a princess. У меня все схвачено. А кто-то думает, я принцесса. I have so many shoes. У меня столько пар обуви в шкафу прячется. На каблучках. But actually, everyone in this world is in a position of extreme danger. На самом деле, тут мы все в красной книге занесены все, потому что каждый находится в огромной опасности. At every moment. Ежесекундно. Камала тала джала, дживана тала мала. Just like a drop of water on the
petal of a lotus flower, when the lotus flower trembles, it just drops off. Нет никакой безопасности. So in the same way, our soul can leave in any moment. Ни государственное, ни личное. Мы как капелька воды на лепестке лотоса. Ветер подует, эта капля просто слетает, и все, нам конец. So it's very, very. Everyone is in a dangerous position, and it's very rare that someone comes out from that illusion. На самом деле, каждый ежесекундно находится в огромной опасности, и редкий человек может выбраться из этой иллюзии. So, see, Raghunath Das Goswami is saying, Saddeha Sandra Dayam Buddhi. Chaitanya Mahaprabhu is like an ocean of mercy. But a Sandra means condensed. If you see the ocean, it's very liquid. Yeah? So he's not like an ocean of mercy which is liquid, he's like an ocean of mercy which is condensed. Very thick and intense mercy. То есть все живут в самообмане большей частью люди. И Шрила Гуранас Дас Госвами говорит, Чайтанья Махапрабху, он как бескрайний океан милости, но он сгущенный такой океан. Океан обычно очень жидкий такой, плавный, а он говорит, это прямо как сгущенный океан милости. Свайри Крипа Раджуби, and that mercy is independent. И милость Чайтаньи Махапрабху независима. It is uncontrollable. Неконтролируемая. But the independent and uncontrollable mercy of the Supreme Lord comes to us through Gurudev and pure Vaishnavas. Но вот эта неконтролируемая, независимая милость Чайтаньи Махапрабху может прийти к нам только через Шри Гуру, духовного учителя и возвышенных вайшнавов. Because see, Krishna yayatamam prapadyante tanstvatayva bhajamyam. He reciprocates with everyone. Потому что Кришна требует, он будет отвечать взаимностью. Вот как ты к нему относишься, как ты поступаешь, так и Кришна будет с вами поступать. But pure vaishnavas, they just see someone, or you come here. А чистый вайшнав, он милостивый, он взглянет на кого-то, увидит там кого-то на улице, ну пойди сюда, получи порцию милости. Without any reason, without any cause, only their kindness. Не базируя ничего ни на какие квалификации, просто так. Вот увидел кого-то и дает милость. So the powerful mercy of Chaitanya Mahaprabhu through his guru Yadunandan Acharya, by this he was pulled out of this darkness of illusion. И поэтому Шрила Рагхунат Дас Госвами благодарит своего учителя Ядунандана Ачарью, который стал вот этим посредником, который донес до него милость Шри Чайтаньи Махапрабху и вызволил его, вытащил из этой ямы, из этого океана материального существования. It's very difficult to come out. А выбраться из такого колодца очень сложно. My Gurudev used to say that if a person like Рагхунат Дас Госвами has very nice home, very nice family, very good position and prospects, then if they'll leave that, they'll serve Krishna. Мой Гурудева говорил, если такая личность, как Шрила Рагхунат Дас Госвами, готов пожертвовать всей роскошью, комфортом, там все у него было, все на свете у него было, если он это все оставляет, он однозначно будет служить только Кришне. But those who have nothing. А если у кого-то нет ничего? No worldly happiness or anyone loves them or anything, then even if they become a sadhu, when they become a sadhu, they're always trying to collect those things. Потому что если у человека ничего изначально не было, like a sadhu. Не было, никто его не любил, в материальной жизни ничего не было, все было шатко, зыбко, от чего он по факту отрекся? То есть если он становится садху, очень часто он будет продолжать искать вот эту материальную радость, эту любовь от кого-то, какие-то деньги, какое-то уважение и почести. Raghunath Das Goswami's father was named Govardhan Majumdar. Отца Шрила Рагхунатха Дас Госвами звали Говардан Маджумна. And his uncle, his father's brother, was named Hiranya Majumdar. Actually, he was not married, so he had no children. So between the two brothers, there was only one. А дядю звали Хиранья Маджумна, и он был не женат, то есть у него не было своих детей, то есть это был один мальчик в семье, который будет их будущим наследником, чтобы унаследовать это огромное состояние их. So the son is called Putra. Putra delivers you from poo, from hell. Putra это на санскрите это сын, тот, кто спасает тебя от ада. Because after you die, then you need one male descendant who will perform the Shraddha ceremony, the rituals by which you become freed from the any suffering condition after death. Почему в ведической традиции все очень ценят рождение сына в семье? Потому что это мальчик, сын может провести ритуал
за усопших, за предков, за папу, чтобы спасти их от нежеланного места назначения, какого-то адского существования после смерти. So Raghunath Das Goswami being the one son of two brothers, all their hopes and dreams for the future of their estate and also for their future happiness, everything was resting in him. Поэтому для папы и для дяди он был всем. То есть это было их будущее, они собирались жить через него, это была надежда развития их империи, бизнеса. And he was also very young and beautiful and very sweet characteristics. Everyone loved him. То есть не только они были очень богаты, но он был очень красивым, и характер у него был удивительно сладкий. Он был всеобщим любимцем. But still he's thinking, I was in great danger, and the concentrated ocean of mercy of Mahaprabhu quickly took me out from, saved me from that danger. И он был защищен от всего по идее, но все равно, вспоминая свою юность, он признает, он говорит, я был находился в огромнейшей опасности, лишь милость, вот эта сгущенная милость читания Махапрабху вытащила, вызволила меня из этого опасного положения. Once Srila Bhakti Pragyan Keshamraj, he was in Calcutta. Однажды наш Парамгурудев Шрила Бхакти Прагьян Кешамраджи Махарадж. And one group of gentlemen, they were lawyers and engineers. They came to see him. Он был в Калькутте, и группа бизнесменов, там инженеров, адвокатов пришли на даршан к нему. While they were talking, one very wretched beggar came there. И пока вот эта группа образованных гостей беседовала с Парамгурудевом, один попрошайка, весь в потрёпанной одежде, забрёл туда. So then they said to Srila Bhakti Pragyan Keshamraj, so in your Gaudiya Math, you are collecting all the cream of society. The very educated persons and very qualified persons. И тогда вот эти гости сказали Шриле Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махараджу, в Гаудия Матхе вы пытаетесь привлечь сливки общества, очень образованных, молодежь образованную, всех талантливых профессионалов. Won't you give shelter to this beggar? А прибежище вот этому нищему вы хотите дать? Шриле Бхакти Прагьян Кешава said, I can give shelter to him, but he will not take it. Парамгурудев сказал, я готов дать ему прибежище, но он не примет его. So then he said, watch. And then he called him over. Он сказал, вот посмотрите сами. И он подозвал этого нищего к себе, попрошайку. My dear brother. Сказал, мой дорогой брат. You are suffering so much. Ты сильно страдаешь. You are working very hard, trying to get a few pennies to survive. Ты трудишься целый день напролет, чтобы пару копеек собрать себе и выжить кое-как. Don't worry anymore. Come and stay with me in our mat. Забудь о своих прежних страданиях. С сегодняшнего дня я буду заботиться о тебе. Присоединяйся к нашему матху, я обо всем позабочусь. Do you have any house? У тебя есть дом? No. Нет, сказал нищий. Do you have a wife? Жена есть? No. Нет. Do you have any children or family members? Дети или родственники? Он все время некал. Do you have some money? Деньги у тебя есть? No. Нет. I have nothing. У меня ничего нет. All right, then you come with me. Замечательно. And I'll take care of your food and housing everything. Тогда переезжай и жить сюда, я буду заботиться о твоем крови, о твоей еде, обо всем. So then that person says, all right, but I just have to go back to my home just one more time. Нищий сказал, хорошо, но мне надо один раз домой сбегать, последний раз. Парамгурудев said, wait a minute. Парамгурудев said, you did not have a home. Подожди, какой домой? У тебя нет же дома. Well, I have a small. Нет, ну у меня нет большого дома, но маленький у меня есть. And he said, does anyone live there? Там кто-нибудь живет? Спросил Парамгурудев. Just one wife. Ну, одна маленькая жена в одном маленьком доме. Anyone else? Кто-то еще с вами живет в этом маленьком доме? And my son. Ну и сыночек с нами живет. So I'll come back just now. Но я вернусь, вот сейчас схожу к ним последний раз и сразу вернусь и буду жить с вами. And then he went away and was never seen again. И убежал тут же, больше никто его никогда не видел. So Srila Bhakti Pragyan Keshava said, see? Бхакти Прагьян Кешава Госвами Махарадж посмотрел на гостей, говорит, вот видите? So see, Raghunath Das Goswami is remembering how he left all the opulence of his home. Шрила Рагунатх Дас Госвами вспоминает, как он отказался от всей роскоши, от своего дома, как он оставил позади все. Шри Чайтанья Махапрабху had done the same thing. Чайтанья Махапрабху поступил аналогичным образом. He had a very loving mother,
У него была очень любящая мама Шачи. And very loving wife, Вишнуприя. Очень любящая жена Вишнуприя. But to attain Krishna. Но ради Кришны, чтобы обрести Кришну. In the middle of the night, he jumped in the Ganga and Krishna, Krishna was swimming across to Katva. Он пожертвовал и ими, и ночью, посреди ночи убежал, прыгнул в холодные воды Ганги и пересек на другой берег, чтобы уйти в Катву и там принять саньясу. So later he came to Shantipur. Позже, когда он оказался снова в Шантипуре, at that time, all the Navadvip buses, they were running to see him. Благодаря уловке Нитянанды Прабху, он оказался в Шантипуре, и все жители Навадвипы стали туда сбегаться, чтобы поглядеть на читание Махапрабху, повидаться с ним. They were swimming across the Ganga in the thousands. The Ganges just looked like a river of heads. То есть все тысячи жителей Навадвипа, они все, кто вплавь пересекал Гангу, кто как мог, там сплошные головы были на поверхности. Маму Шачи принесли торжественно на паланкине. Everyone could go to see Chaitanya Mahaprabhu. Все могли увидеть Чайтанью Махапрабху. Except for Vishnupriya. Кроме одного человека, кроме Вишнуприи. Vishnupriya loved Mahaprabhu more than anyone else. Но она-то любила его больше всех, она любила его сильнее, чем все остальные могли любить его. Even more than Sachimata. Она любила его крепче, чем даже своего сына любила мама Шачи. But she could not go. Но она не имела права пойти и увидеть she его. She stayed behind in Jagannath Mishra Bhavan. Все убежали, она осталась одна в Навадвипе, одна осталась в доме Джаганата Мишры и просто рыдала там. Oh, I loved him so much. Он говорит, я так его люблю. But I am the one who cannot go to see him. Я единственная, кто не имеет права увидеть его. Therefore, my love is a fault. Значит, моя любовь стала вообще изъяном. Это не любовь, а вообще это недостаток во мне, потому что если бы у меня не было такой любви к нему, я могла бы сейчас его увидеть. So this is the analogy, because she Vishnupriya is the incarnation of Satyabhama. So her love is no harm. But this is the analogy of the honey of this world. Это аналогия в данном случае, потому что нет никакого вреда, изъяна в любви Вишнуприя, на воплощение Сатьябамы. Но вот в нашем мире вот эта мирская любовь, вот эта мирская ласка, привязанность, это вот эти капли меда, которые изредка нам достаются. Srila Raghunath Das Goswami is praying in such a way to teach us that as long as there is the very slightest sense of any attachment to the honey of the affection of this world, one cannot arrive at the tips of the lotus feet of Chaitanya Mahaprabhu. Вот в этой молитве Шрила Рагхунатха Дас Госвами учит нас до тех пор, пока остается даже не то, что вкус, а аромат, витающий вот этой желания, вот этой мирской любви, какие-то привязанности, что-то. Это станет помехой на нашей возможности достичь лотосной стопы Шри Чайтаньи Махапрабху. No chance at all. Никакого шанса не будет обрести Махапрабху. The heart has to become completely empty. Просто сердце необходимо выпотрошить от всех мирских привязанностей. Like the flute of Sri Krishna. Вот как мы должны стать полыми внутри, как флейта Кришны. If there's any blockage in a flute, you cannot play a tune. Из флейты невозможно извлечь удивительную мелодию, если там что-то внутри забито, если она не полная. So as long as there is the slightest scent of attachment for the и пока наш язык продолжает the honey of this world, then the sweet nectar of Chaitanya Mahaprabhu's mercy cannot flood into the heart. До тех пор, пока наш язык стремится все вкушать не только еду, любую форму, даже тонкого удовольствия мирского в этом мире, это будет блоком внутри нашего сердца, мы не сможем приблизиться к Шри Чайтанье Махапрабху. So, see, Lord Narayan has said to the Vasa Rishi. Господь Нараяна сказал мудрецу Дурвасе. Дурвасу Риши was being chased by the chakra. Эти слова были сказаны как раз в тот момент, когда
Sudarshana chakra Господа гналась за Дурвасой Риши. He said to Lord Narayan, I am a Brahmin, you should save me. Амбариш Махарадж is not a Brahmin, save me. Он прибежал. Why are you focusing on him? Господу Нараяне попросить у него покровительства, он сказал, я Брахман, ты благоволишь Брахманам, а Амбариш он кшатрия, поэтому спаси меня, не надо благоволить ему, меня выбери. Supreme Lord said, Верховный Господь на это ответил ему. My devotees, who have given up all attachment for their wives, for their houses, for their family members, for their wealth. Господь на это ответил мудрецу Дурваси, мои преданные, которые оставили привязанность к своим женам, мужьям, детям, родственникам, к своему состоянию, к своей собственности, к своему дому. Who have given up all that to pranan for their own pran even. Они даже позабыли от собственной прани. Then, for those persons who have taken shelter of me, how can I give them up? I can never give them up. И они пожертвовали всем вышеперечисленным ради меня. И как я могу оставить такого человека, который пожертвовал всем ради меня? Я не могу. Devotee is only thinking of Krishna. Krishna is only thinking of his devotee. Yayetam Ambar. Потому что Кришна отвечает взаимностью. Если преданный думает только о Кришне, то гарантированно Кришна думает только о своем преданном. But Durvasa Rishi is a renounced person. Durvasa не понимает. Он думает, я тоже отреченный. And Amrish Maharaj is a grihastha. А этот грихастха. What are you talking about? What has Amrish Maharaj given up? И он в недоумении говорит, я не понял, о чем ты говоришь, Господь? От чего он отказался, этот Амбариш? Я отреченный. So then Supreme Lord said, Верховный Господь you seem to be renounced on the outside. Это только видимость у тебя отреченности. But you can understand this. When you sent the fiery demon to kill Amrish Maharaj, he did not even take one step backwards. Ты вообще ничего, ты даже не понимаешь ничего. Когда ты напустил эту огненную демоницу на Амбариша, чтобы она его убила, он даже ни на один шаг не отступил от нее. Because назад. His prana has been completely offered to me. Потому что его прана полностью принадлежит мне. Он отдал ее мне. His life is not for him, it is only for me. And he depends on my mercy fully. Поэтому он считает свою жизнь моей собственностью. Он не распоряжается своей праной сам. Он полностью предался мне и во всем зависит от меня. So you are thinking he is not detached. Тебе кажется, что But он... this is the praman. That he is complete, he has no attachment for anything, including his own body. Ты думаешь, он не отречен, а ты отречен. Но посмотри на его поведение, как он реагировал. Перед лицом смерти он даже шаг назад не сделал, даже страха не моргнул. Он полностью отречен даже от своей праны. And you, Mr. Atmaram Paramahamsa. А ты, великий Атмарама, Парамахамса, Чудамани. What happened when the chakra came to you? А как then ты поступил? You ran for your life and taking, oh Lord Brahma, help me, Lord Shiva, help me. А теперь рассмотрим твою ситуацию, когда чакра появилась и погналась за тобой. Как ты стал по всей вселенной носиться и к Брахме, и к Шиве за помощью бегал, ко мне прибежал? So what kind of Atmaram Rishi Paramahamsa are you? Поэтому какой ты Атмарама Парамахамса? You fool. Глупец ты. Amrish Maharaj has controlled me by his complete dedication and detachment, and that is the ornamented with the detachment from all worldly things. Царь Амбариш полностью покорил меня, покорил мой ум, покорил мое сердце своей преданностью мне, которая основана и полностью отречен от всего в этом мире. Vairagya yug bhakti rasa. Bhakti rasa is vairagya united with detachment from the world. Потому Otherwise, что no bhakti rasa. Истинная бхакти раса, она сопровождается всегда настоящим отречением, истинной вайрагией. Вайрагия сопутствует бхакти. So, see, Raghunath Das Goswami is saying that actually I could not come out from this worldly life by my own power. Raghunath Das Goswami говорит, я не мог выкарабкаться из этого колодца материальной жизни благодаря собственным усилиям. It was the mercy of Chaitanya Mahaprabhu in the form of my guru. Эта милость Чайтаньи Махапрабху вытащила меня из этого колодца, приняв форму моего гурудева. Yadunanda Acharya came and told him, oh, you,
My pujari has given up his service. Что в тот день? Come and speak to him. Когда Рагунатдасу Госвами наконец-то удалось сбежать из дома, рано утром Ядунанданачарья пришел и сказал: мой пуджари сбежал, не приходит на службу, поди с ним поговори, пожалуйста, повлияй на него. So Рагунатдас Госвами left the compound of his father with his guru, so no one thought it was a serious situation. And then from there, then he ran to Jagannath Puri. И так как он вышел из дома отца, из усадьбы, рядом с Гурудевом, никто ничего не заподозрил, подумали, ну, пошел по делам с Гурудевом. И поэтому, как только он оказался на улице, после этого он уже мог просто убежать и уже бежал, пока не добежал до Джаганнатха Пури, к Шри Чайтанья Махапрабху. Now he's old and on the bank of Radhakund and he was remembering how he was running. Сколько лет прошло с этого дня, и сейчас, сидя на берегу Радхакунды, он молится, и он вспоминает, как он бежал безостановочно. The journey from Saptagram to Jagannath Puri takes 1 month, but he ran in 12 days. То есть обычно путь такой проделать занимает месяц из Саптаграма до Джаганнатха Пури, а он за 12 дней туда добежал. On the way he just stopped to eat some chickpeas or take some milk 3 or 4 times. Он останавливался за все 12 дней, может, 3-4 раза, просто немножко гороха покушать, немножко водички. He was sleeping in the cow sheds of the farmers along the way. Он прятался по ночам, отдыхал в гошалах, в хлевах разных фермах. Now this young prince, oh, he was covered in dust, he was very skinny, he looked completely disheveled. То есть представь, юноша из такой аристократической семьи, золотая молодежь, сейчас он весь потрепанный, голодный, ободранный, похудевший. And when he arrived in Puri, he did not go to the darshan of Lord Jagannath. He went directly to Kashi Mishra Bhavan, the house of Kashi Mishra, where is the Gambhira. И добежав до Джаганнатха Пури, он не пошел в Джаганнат Мандир, на даршан Господа Джаганнатха, он прямиком побежал в Каши Мишра Бхаван, в Гамбиру, где жил Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху was seated among his associates, Swarup Damodar, Roy Ramananda, Парамананда Пури и Сарвабхаум Бхаттачарья. И как раз застал Шри Чайтанья Махапрабху в окружении его приближенных, преданных Сарвабхаум Бхаттачарья был, там был Рай Рамананда, Сваруп Дамодар, Рамананда Бхарати был, Рамананда Бхарати. And what are they doing? И чем они занимались? They're discussing sweet Harikatha. Обсуждали сладкую Харикатху. At that time, Mukunda saw Raghunath coming. Мукунда издалека увидел, как приближается Рагунатха. And he was standing in the distance and with folded hands because he thought, I am very wretched, I am not qualified to go into that high-class assembly of the Vaishnava associates of Chaitanya Mahaprabhu. И Мукунда заметил Рагунатха Госвами, который стоял поодаль очень скромно, он чувствовал себя никчемным, ничтожным, думал, как я смею даже приблизиться к такой плеяде преданных Чайтанья Махапрабху, мне не место там, рядом с ними. Мукунда said, О, Махапрабху, Рагунат is there. Мукунда сказал, Махапрабху, взгляни, вон Рагунат стоит. And seeing him, Махапрабху stood up. Махапрабху, увидев Рагунатха Дас Госвами, тут же встал. And called him, come on. И стал его звать к себе, иди сюда. But he was so humble. He felt himself so unqualified. He did not go into that assembly. Но Рагунатха Дас Госвами было очень неловко, стыдно. Он стеснялся сделать даже шаг ближе к этим удивительным, возвышенным вайшнавам, спутникам Чайтанья Махапрабху. Чайтанья Махапрабху самому пришлось приблизиться к нему, подбежать. Сароджанинда чаринам пранта прападья и своям. And he fell at the lotus toes of Chaitanya Mahaprabhu and held his feet. И тогда Рагунатха Дас Госвами припал к лотосным стопам Чайтанья Махапрабху, обхватил его за ноги. But Chaitanya Mahaprabhu bent down and picked him up and embraced him to his heart. Но Махапрабху потянулся к нему, приподнял его и притянул его к сердцу, прижал. And all the other Vaishnavas were looking at him. Oh, so much love he's giving to this scraggly boy who has just arrived. Все остальные вайшнавы с восхищением и удивлением, недоумением смотрели на эту сцену, думали, как сколько любви и ласки Махапрабху проявляет к этому мальчишке, ну какому-то грязному, непонятному подростку. Никто не понимал, что происходит. Рагунатха Дас сам безудержно рыдал просто. Because he came out from that dark well.
Потому что он вот в течение этих 12 дней как раз выбирался из этого темного колодца. И выбрался, наконец-то, оказался в Чайтанье Махапрабху. А Махапрабху тоже плакал. Потому что его любимый преданный наконец-то сделал этот рывок, оборвал все вот те привязанности и пришел к нему. And see this, the other devotees were astonished. И видя эту удивительную трансцендентную сцену, это проявление любви между Господом и преданным, все смотрели как завороженные. What happened? Что ж произошло? Leaving Харикатха, Шримад Бхагаватам Катха. Как так Махапрабху остановил поток Харикатхи, обсуждение Шримад Бхагаватам? Leaving Сваруп Дамодара, Рой Рамананда. Отошел, оставил позади Сварупа Дамодара и Рой Рамананду даже. He got up and he went to embrace his brother. Ради этого юноши он встал и пошел его прижимать к себе. And both are weeping. И вместе они рыдали. Why? Почему? Because the relationship between Chaitanya Mahaprabhu and Raghunath Das Goswami is the same as the relationship between Radhika and Rati Manjari. Потому что их связывают особенные отношения. Отношения между Чайтаньей Махапрабху и Шрилой Рагхунатом Дас Госвами — это те же самые отношения, которые любви связывают Радику и Рати Манджари. Oh, in the second verse. Во втором куплете. Raghunath Das Goswami had forgotten his external identity and was in the form of Rati Manjari, Radhika's maidservant. Во втором куплете этой молитвы уже Рагхунат Дас Госвами позабыл о своем садак авеше, о своем внешнем облике садака. Он уже ощущает себя юной Манджари, служанкой Шримати Радики. Он во внутреннем состоянии авеши. Radha and Krishna playing together in one Радика, с Кришной Радика и Кришна встретились в одной кунже. And by the power of the arrows of Radhika's glance of Madanakya Mahabhav, Krishna in ecstasy fainted. И вот этих стрел взглядов глаз Радики, так насыщенных любовью и ее эмоциями Маданаки Махабавы, Кришна просто потерял сознание от переизбытка чувств. As a joke, she got up and she left and went to another place. И Радика решила сыграть шутку над ним и встала, и отошла и спряталась в другой кунже. When? See, Krishna woke up. Когда Кришна пришел в себя, он даже не понимал, где он, кто он и что он там делает. And he got up. Он встал. And he was looking here and there. Вышел из кунжи и стал ходить, разыскивать Радику повсюду. Many other gopis approached to speak to him. А пока он шел, разные гопи приближались к нему поговорить. But he politely excused himself. I'll be back right back. Но он вежливо как-то откланялся, говорит: одну секундочку, я скоро вернусь, ты меня тут подожди у этого деревца, я скоро вернусь. And he made his way. И шел дальше, и шел, искал Радху. To the kunj of Radhika. И дошел наконец-то до той кунжи, где пряталась Радика. Not in the kunj, only in the gate. Он еще не вошел в кунжу, но он оказался у калитки этой кунжи. Because Rati Manjari was there. Потому что там уже на страже у калитки стояла Рати Манджари. Yes, what do you want? А ты что хочешь, Кришна? Do you have an appointment? Ты записан на прием? But just wait. С моей госпожой. Ну подожди тут минутку. Then she went and not speaking to Radhika, but not speaking to Radhika, speaking to one golden lotus. И тогда она сказала, стой у калитки, отошла от него, и она стала обращаться не к самой Радике. Which has many flowers, like in a bunch. А она заговорила с лотосом, который растет таким прямо как букетами, там много цветочков на одном стебле. So then she began to speak to the golden lotus. Он золотого цвета, этот лотос, и живет не в воде, растет, а на суше. И заговорила с ним. Oh, land lotus! Oh, lotus! You are laughing so proudly today. Ты что-то очень горделиво смеешься сегодня. Because the bumblebee has left all the other lotus flowers. Ты так горделиво хохочешь сегодня, потому что шмель бросил все другие цветы. And came searching only for you. И пришел выискивать только тебя. So usually the lotus flower is waiting for the bumblebee to come, but now the bumblebee is at the gate waiting.
Иронично, обычно лотос ждет шмеля, но тут сейчас этот шмель ждет аудиенцию с лотосом, стоит у калитки. So in an indirect way, through poetry, very joyfully. My Swamini is so wonderful. How she controlled Krishna by her prem. Ratimanjari, this is her relationship with Radhika. And now in this verse, that same Ratimanjari, in the form of Raghunatha Swami, has that same relationship with Chaitanya Mahaprabhu. Because though Chaitanya Mahaprabhu is Krishna, he thinks I am Radhika. И вот, вот таким очень рассеянным, поэтичным образом Рати Манджари огласила победу силы любви своей госпожи Радхи над Кришной. Вот как будто бы шуточно беседуя с лотосом. И те же самыми словами сейчас вот уже в том же самом ракурсе, в следующем стихе, Шрила Рагунат Дас Госвами обращается к Чайтанье Махапрабху, потому что несмотря на то, что Чайтанье Махапрабху это сам Кришна, но это Кришна, который уверен, что он Радха. То есть он испытывает эмоции Шримати Радарани. So though Raghunath Dasa Swami is thinking I'm a fallen person, he's thinking in this way, but the love, the spontaneous attachment between Raghunath Dasa Swami and Chaitanya Mahaprabhu is like that love between Ratimanji and Radhika. Внешне, конечно, в Садакавеше он считает себя никчемным и падшим, никем вообще, но все равно эта любовь, она вечна между Ратиманджари и Радикой, поэтому это та же самая любовь присутствует между Рагунатом Дасом Госвами и Шри Чайтанья Махапрабху. Because just like if you put iron in a fire, если вы положите железо в огонь, after some time it comes bright red. Now it does not look like iron, does not act like iron. The iron himself does not even know I am iron. He thinks I am fire. То есть если пруд железный положить в огонь, он накаляется, через некоторое время он такой красный, он уже забыл о том, что он железо, он такой же как огонь, он становится одним целым, горит, он может сжечь что угодно. So in the same такой way, же горячий. In the same way, Shri Chaitanya Mahaprabhu is Krishna, absorbed in the fire of Radhika's prem. Now he thinks I am Radhika. И Кришна, он как этот железный пруд в пламени огней любви Радхики, оказавшись в потоке ее эмоций, он ощущает себя Радхой, он не знает ничего другого. So Raghunath Dasa Swami, he's old. And on the bank of Radhakund crying and remembering that day when he finally escaped from the dark well of material existence and how Mahaprabhu embraced him to his heart. И сейчас уже в очень преклонном возрасте, сидя на берегу Радхакунды, Рагунат Дас Госвами со слезами на глазах вспоминает тот день своей юности, когда он выбрался наконец-то, разорвал все узы, выбрался из колодца материального существования, оказался у лотосных стоп Шри Чайтанья Махапрабху, и Махапрабху прижал его к своему сердцу, заточил его в свои объятия. If you want to be embraced to the heart of Chaitanya Mahaprabhu and bathed in his tears, then you have to pray for the mercy of Gurudev, that you can come out from all worldly attachments. Если вы хотите, чтобы Шри Чайтанья Махапрабху заточил вас тоже в объятия и омыл вас потоком своих слез, молитесь Гурудеву о милости, чтобы вы смогли выбраться тоже из этого колодца материального существования. See, Kardama Muni in Srimad Bhagavatam, he has said, third canto. В третьей песне Шримад Бхагаватам мудрец Кардама говорит: Локанщча локанугатам патамщча. The meaning is that there are persons who are very expert in worldly activities. Кардама Муни говорит, есть люди очень опытные в материальной жизни, такие смекалистые, деловые. Локанщча локанугатан, and they have their followers also learning how to be expert in the worldly activities. У людей есть какой-то талант к материальной деятельности, у них есть свои поклонники, последователи, с которыми они делятся опытом, обучают их как развиваться в материальной среде. Локанщча локанугатан пасунщча. And they're all like beasts. They're animals. Эти люди просто животные.
Because they have no God consciousness. Потому что никакого осознания Бога у них нет. Why are they absorbed in this world? Почему они настолько поглощены этим миром? Krishna Buli Sajiv Anadir Bahimuk Atayeva Maya Taridir Sangsaraduk. Откуда эта предвзятость у них с материальным миром? The soul is experiencing the weight of material existence only for one reason. They have turned their attention away from see Krishna, and therefore they are captured by Maya. Душа находится под вот этой тяжестью бремени материального существования лишь исключительно по одной причине, потому что душа с безразличием относится к Кришне. Поэтому тут же оказывается в цепкой хватке материальной энергии Господа Майи. So dog thinks I am this body and the president thinks I am this body. What's the difference? Собака считает себя собакой, президент считает себя президентом. То есть оба отождествляют себя с материальной оболочкой. Какая разница тогда между собакой и президентом? So hitasitas charanata patram the devotees they give up all attachment for worldly things and they come under the shelter of the umbrella. Atapatra means under the umbrella of Krishna's lotus feet. Но преданные, они оставляют позади все и приходят, прячутся под зонтик лотосных стоп Шри Кришны. And what do there under the lotus feet umbrella? И что они делают, оказавшись под этим зонтиком лотосных стоп Шри Кришны? Параспарам, твадгуна, вадасиндху. They sit down together. Садятся вместе. And they mutually discuss the beautiful qualities and pastimes of Sri Krishna. И делятся с друг другом повествованиями об удивительных качествах Кришны. And what is the result of that? И к чему это приводит такая деятельность их? Siddhu piyusha means they become intoxicated. Они хмелеют от этих рассказов и бесед о качествах Кришны. Oh, these pastimes of Chaitanya Mahaprabhu so sweet. Думают, потрясающие лилы Господа Шри Чайтанья Махапрабху. Так сладко. So sweet. Вриндаван такой сладкий. So the piyusha nirayapta deya dharma. And by this intoxication, they give up deha dharma, that is the religion of the body. И благодаря вот этому охмелению они просто забывают о деха дарме, перестают отождествлять себя, перестают жить как это тело. And what religion are you? Деха дарма. Какой религии дармы вы следуете? Буддист? Православные, христиане, католики, мусульмане. Then you may find that you have a deha dharma. Если вы серьезно присмотритесь к себе, поймете, что никакой религии, кроме как деха дармы, нет. Religion of the body. Религия у вас тело. Oh God, make me healthy. Господь, дай здоровье скорее. Oh God, help my family. Всем счастья, здоровья. Oh God, help me pay off my credit card. А поскорее из кредитов выбраться, выплатить все кредитные карты. Господь, помоги. This is only deha dharma. Но это что такое? Religion of your own body. Это религия вашего тела и всех, которые рядом с телом. So when persons become intoxicated hearing the sweetness of Krishna's pastimes, then slowly, slowly, the soul becomes awake and they no longer identify with this mortal frame. Но когда преданные, прячась под зонтиком лотосных стоп Шри Кришны, собираются вместе и пьют нектар харикатхи, прославление Господа его нектарных качеств, они хмелеют и деха дарма, то есть тело как-то забывают о теле, душа просыпается, и они перестают жить, как эта жизнь не сфокусирована на потребностях тела больше. Они живут уже как атма, как слуга Кришны. If you're about to die, если вам вот сейчас наступит and someone конец, gives you a drop of amrita, nectar from heaven, то есть если к вам уже подошла смерть, и кто-то может дать вам каплю амрита, нектара, бессмертия с райских планет, then your body will become strong again. Тело тут же окрепнет, вы тут же выздоровеете. So the amrita, the nectar of immortality of heaven, increases your deha dharma. То есть, и какая польза от этого нектара со сварги, когда это просто усиливает ваше дехадарму? But if Yadanu Charita Lila Karna Piyosa Vipurti, if one drop of Harikata will go in your ear, then this
Данва дама винашта, дитарва of the body is completely destroyed. Пусть душа крепнет. Нам нужна эта капля харикатхи свыше, чтобы наша душа проснулась и окрепла и возмужала. So make sure that you are following Sanatan Dharma, the prema dharma of Chaitanya Mahaprabhu. Поэтому отслеживайте в своей жизни, чтобы вы следовали не деха дарме, а санатана дарме, према дарме Шри Чайтани Махапрабху. And not doing деха дарма. И не вовлекались вот в эту деха дарму. In the commentary of this verse, Srila Vallabhacharya, he said, lokangscha lokanaka tangspasungscha, that here the person who is leading and those following them are like animals. This also refers to a so-called Vaishnava Acharya. И что потрясающе, комментируя на этот стих в Шримад Бхагаватам, да, Кардама Муни, Валабхачарья говорит, что в комментариях своих, что это относится не только к обывателям, а это относится к Ачарья Вайшнавам и их последователям Вайшнавам. So-called Vaishnava Acharya Guru. Все так называем Ачарья Гуру. Having so many garlands. Гирлянд много. And big tilak. Тилака огромная. And 30 много там нитей на шее, там 30 может. And has so many thousands of followers. Тысячи последователей. And all are talking about Krishna. И вроде все говорят о Кришне они. But why? For entertainment. Ну чё, чтоб развлечься. For enjoyment. Ну вот так весело так поговорить о Кришне. For amusement. Развлечься чем-то Not там. Not one of them, either that acharya or the audience, actually wants to transcend the bodily identification. То есть не acharya. And forget about this world. They want to have a more comfortable position in this world. Им нравится жить тут, ну и поговорить о Кришне вдобавок в комфортных условиях. Так устраивает. Никто на самом деле не стремится преодолеть свою привязанность к телу, выбраться из этого материального существования и действительно служить Господу. Им так все комфортно. Поговорим о Кришне, ну, разойдемся по комфортным своим норкам. So pasungscha, they're like animals. И поэтому Валабхачарья говорит, они действительно как и животные есть. That is not sadhusanga, that is a farmyard. Потому что это свинарник, а не садусанга, такое общение с такими личностями. So we fixed. Why are we doing bhakti means uttam bhakti? The bhakti which is uttama, beyond the darkness of the physical plane. То есть мы должны осмысленно совершать бхакти, понимая, что есть много сортов бхакти. Мы стремимся к уттама бхакти, к чистому бхакти, не к каким-то примесям, разбавленным каким-то видам, а к тому, чему учили наши ачарьи, наши гуру парампара. So, Srila Raghunath Das Goswami, he is remembering how I came out from the Deha Dharma and arrived at the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu. И молясь, вот произнося эти слова, Рагунат Дас Госвами вспоминает, как он преодолел эту Деха Дарму и оказался у лотосных с облегчением вспоминает, как он выбрался, вырвался оттуда и оказался у лотосных стоп Шри Чайтани Махапрабху. Mahaprabhu picked him up and embraced him. Махапрабху приподнял его, прижал к своему сердцу. He said, и сказал, I can joke with you about this because your father and uncle are like a brother to my grandfather Nilambar Chakravarti. Махапрабху сказал, я имею право с тобой пошутить об этом, потому что твои папа и дяди, они как двоюродные там братья моего дедушки Ниламбара Чакраварти. So in Vedic culture, you have to respect your mother and father, but with the grandparents you can have some jokes. То есть в ведической культуре по этикету поведения нужно очень почтительно относиться к матери и отцу, но с бабушкой, дедушкой можно шутить. То есть более фамильярные близкие отношения. So Govardhana and Hiranya Majumdar, they had such a relationship with Mahaprabhu's grandfather, maternal grandfather Nilambar Chakravarti. They used to call him Dada Chakravarti. That means older brother. Big brother Chakravarti. Папа Рагуната Дас Госвами и его дядя, они близко дружили с дедушкой Чайтани Махапрабху, отцом Шачи Маты, и называли его Дада Чакраварти. То есть очень близкие отношения у них были, родственные. So, because your father and uncle are like the same generation, like brothers of my grandfather, then I can say this thing. Махапрабху говорит, поэтому я осмелюсь на следующую шутку, так как твои папа, дядя, они как приходятся мне почти дедушками, поэтому я... Махапрабху said, your father and uncle are just like the worms in the drain where stool is washed away. Махапрабху сказал, я позволю себе такую фамильярность, так как
твои папа с дядей, они почти такие, как мне, дедушки, что они подобны червям там в навое, в испражнениях, в канализации, твой папа и дядя. Живут как черви те. Because even though they are very respectable to brahmanas, they give in charity and they organize programs. Да, они много спонсируют там праздников для брахманов, пиров, там внешне почитают брахманов, там уважают их всячески. But they consider the worldly sense gratification to be happiness. Но все равно свое счастье они видят в мирском наслаждении. Мирская жизнь для них — это их счастье, их реальность. So they are Vaishnav Prai. Потому они не настоящие вайшнавы, они похожи на... Они Vaishnav Prai, почти вайшнавы. Means they are not actually Vaishnavas, but they are... they look like Vaishnavas, but they are not really, because their objective is worldly. Они внешне ведут себя как вайшнавы. Their prayogen is not the praying. Their prayogen is how to enjoy the world. Но таковыми не являются по факту, потому что внешне они всех почитают, вроде все делают так, но их целью не является према. Их цель тут — наслаждаться этим миром и развивать свою бизнес-деятельность и так жить. Поэтому они вайшнав прай. So Mahaprabhu said, Krishna has been very merciful to you. Махапрабху сказал, Кришна очень милостив к тебе. Because he has taken you out of this drain. Потому что он тебя из этой канавы вытащил все-таки. Raghunath Das Goswami said, I have never seen Krishna. I don't know Krishna. Raghunath Das Goswami сказал, я Кришну никогда не видел, я не знаю, кто такой Кришна. Oh, Chaitanya Mahaprabhu, I only know you. Я знаю лишь тебя, Чайтанья Махапрабху. So if you have the relationship with Krishna as he, as Chaitanya Mahaprabhu as his das. Если у вас будут отношения с Чайтанья Махапрабху как его слуги, если у вас есть это отношение как вы дас. Because Chaitanya Mahaprabhu is absorbed in Radha Bhav, the mood of das to Mahaprabhu will become Radha Dasya. Это самое разумное и правильное самбанда с Махапрабху — быть слугой Махапрабху, потому что Махапрабху в настроении Шримати Радарани вы автоматически приобретаете Радха Дасям, становитесь служанками Шримати Радарани, относясь к Чайтанья Махапрабху. Buddha of Radhika's maid service. То есть, относясь к Чайтанья Махапрабху как к своему Прабу, Махапрабу и вы Дас, вы станете в настроении Радха Дасям. Гаура према расарнаве, сейтаранга джибадубе, сей радха мадава янтаранга. Sri Radha Madhava Yantarango. Sri Narottam Das Thakur said, if one is immersed in love for Chaitanya Mahaprabhu, Sri Narottam Das Thakur поет, если кто-то погрузится в любовь к Чайтанье Махапрабху, then he'll become the very intimate internal associate of Radha Madhava. Станет очень приближенной служанкой Радхи Мадхавы. So Dasya to Mahaprabhu becomes Radha Dasya. Dasya к Чайтанье Махапрабху равняется Радха Дасья. So then Mahaprabhu, he took the hand of Raghunath and put it here in this verse he's praying. Sri Damodara Satchikarata Maham Chaitanya Chandram Bhaje. Then Mahaprabhu put my hand into the hand of Swarup Damodara Goswami. Sri Raghunath Das Goswami вспоминает, как после, сказав это, сначала пошутив, затем сказав что-то очень возвышенное и глубокое, Махапрабху подвел его к Сваруп Дамодару и вложил ладонь Рагхунатха Дас Госвами в ладонь Сваруп Дамодары. And he said, if whatever you want to learn, you should learn from him. И сказал, все, что тебе все, что тебе предстоит узнать, ты узнаешь от него. Он самый умный ученый среди нас, ученнее меня гораздо. In сказал my company there are three Raghunaths now. You are the third one. Махапрабху сказал, теперь среди моей компании три Рагхунатха, ты третий. First, Vaidya Raghunath, the Raghunath who is a doctor. Vaidya Raghunath — это наш врач. Then Bhatta Raghunath. Bhatta Raghunath. Raghunath Bhatta Goswami. Это Рагхунатха Бхатта Госвами. And from today you will be known as Swarupera Raghu. The Raghu of Swarup Damodara. А тебя будут звать Сварупера Раghu. Раghu, Рагхунат, принадлежащий Сварупу Дамодару. So Swarup Damodara Goswami is the incarnation of Lalita Sakhi. Так как Сварупу Дамодара — это инкарнация Лалиты Сайки в Гора Лили, в Лилах, Чайтанья Махапрабху. So Mahaprabhu told him, go take a bath in the ocean. Take darshan of Lord Jagannath, then come back and take prasanna. Махапрабху сказал, теперь отправляйся к океану, прими омовение, сходи в храм на даршан Господа Джаганнатха, возвращайся к нам на прасад.
So he came back, and Mahaprabhu was taking prasada, and Swarup Damodar took his remnants and gave those remnants to Raghunath. И Рагхунат Дас Госвами вернулся, когда Шри Чайтанья Махапрабху уже почитал Махапрасад, и Сваруп Дамодар лично взял остатки пищи с тарелки Чайтаньи Махапрабху и угостил этим Махапрасадом Рагхунатха Даса Госвами. И сам Сваруп Дамодар ликовал, его сердце таяло, потому что он чувствовался Лалитой Саки, которая делится Махапрасадом Радхике с Манджари. For 5 days he used to come every day to take prasada, but after that he did not come anymore. И в течение последующих, то есть в течение 5 дней Рагхунат Дас Госвами каждый день навещал Чайтанью Махапрабху и кушал там Махапрасад со всеми, после всех. After some time Mahaprabhu said, where is Рагхунат? Where is he eating? И через некоторое время Махапрабху стал спрашивать, а где Рагхунат, где он питается, где он кушает прасад? Swarup Damodar said, oh, when he's the wealthy people are coming in the evening from the Jagannath temple, they come out with Mahaprasadam and they give some Mahaprasadam to those who are sitting begging there. Он сказал, ну теперь он ходит к Джаганнат, храму Господа Джаганната, и состоятельные люди, когда они выходят из храма, с даршанов, они всегда приобретают Махапрасад и угощают тех, кто сидит там, он просит подаяния у ворот храма, они делятся Махапрасадом. Вот там он теперь питается. So, when Raghunath was living in this way, then his Shivananda Sain came to Puri and saw him. И в это время, как раз во время этого периода времени, когда Рагхунат Дас Госвами жил таким образом, Шивананда Сен, он навестил Махапрабху в Пури, он увидел Рагхунатха Дас Госвами в такой ситуации. And when Shivananda Sain came back to Bengal, then Govardhan Majumda said, "Did you see?" И позже, когда он вернулся из паломничества обратно домой в Навадвипу, Говардан Маджумна, отец Рагхунатха Дас Госвами, стал спрашивать, ты сына моего видел в Пури? Как он? And he told him how he was living very detached. Как он живет, расскажи мне, как у него дела. И Шивананда Сен рассказал отцу Рагхунатха Дас Госвами, как его сын живет. So they said, I'll give you 400 coins. And two men, two servants, and one Brahmin to cook. Так он сказал. Take them to my son to serve him. Я тебе даю сейчас вот эти 400. He was very worried about it. Золотых монет. Бери двух солдат с собой, бери брахмана. Срочно возвращайтесь в Пури, чтобы этот брахман готовил для моего сына, потому что это безобразие, как он живет. Shivananda Sen said, I'm not going now. Shivananda Sen сказал, я обратно сейчас не собираюсь. Next year before the Rati, 1 month before the Rati Yatra, you send them, I'll bring them. Давайте подождем все-таки следующего года, когда я снова соберусь в путь, там за месяц до Ратха Ятры, ну, шлите монеты тогда, давайте брахмана, я их отведу туда, но сейчас я не пойду. When he brought them to Puri, и позже Шивананда Сен привел брахмана. Рагхунат Дас did not accept anything. А Рагхунат Дас Госвами уже отказывался от всего. But he invited Chaitanya Mahaprabhu and his associates to come to take prasadam, and whatever it cost for the prasadam, he said, buy this prasadam for them from that money. And Mahaprabhu used to feed. So Rabindranath Das used to feed Mahaprabhu and his associates. То есть он решил деньги отца на себя не тратить и не кушать на эти деньги. Но он брал из этой суммы денег деньги на просад, заказывал просад и угощал Чайтанью Махапрабху и старших вайшнав. Такие пиры, приглашал их на пиры. This was going on for a few years, and then it stopped. Денег хватило надолго, так как денег папа послал много, то есть несколько лет так Махапрабху и старшие вайшнавы приходили на вот эти пиры, которые устраивал Рагхунат Дас Госвами. А потом приглашения вдруг прекратились, Махапрабху уже, Рагхунат Дас Госвами не звал больше Чайтанью Махапрабху в гости. Чайтанья Махапрабху was thinking, hey, Swarup Damodar. Махапрабху спросил Сваруп Дамодар. Why is Raghunath not inviting me anymore? Почему меня больше Рагхунат не приглашает на обед? Что случилось? Swarup Damodar Goswami said, well, Сваруп Дамодар сказал, he was thinking this money is coming from a materialistic person. Он сказал, Рагхунат стал думать, что все-таки эти деньги отца, это деньги материалиста. So Mahaprabhu is not pleased by this service. И он знал, что тебя Махапрабху не радует такое служение. Very interesting. It's Jagannath Mahaprasada. То есть как? But the money. Coming from a materialistic person. Как иронично, потому что на эти деньги покупался прасад, прасад Господа Джаганнатха, то есть это прасад, но все равно источник денег, на который этот прасад приобретается, это от материалиста. То есть все равно знаете, что вы загрязняетесь, если вы кушаете на деньги или что-то принесенное материалистом, вы оскверняетесь. So Swarup Damodar Goswami said, he saw that. Даже если это предложенный просад. Actually, you're not pleased by this service, but you're only accepting this service just because you know that if you don't, then I'll be upset because I am such a neophyte, and so you have to satisfy me.
So I'm not going to do this anymore. Рагунатха. Чайтанья Махапрабху смайл. Махапрабху улыбнулся. Вишайра анакойле малин хойман, малин манохой нахи Кришнера смаран. He said, if you eat the food which is coming from the Vishayi, materialistic sense enjoyers, then your mind becomes contaminated. И Махапрабху улыбнулся и тут же прокомментировал, сказал, если будете кушать еду, источником которой является Вишаи, то есть кто-то, кто погряз, ну, кто живет материальной жизнью, наслаждающийся, вы, ваше сознание осквернится, вы не сможете, просто не сможете думать о Кришне. And with a contaminated mind, you cannot do Krishna smaranam. Remember Krishna. Я запомнил. И с оскверненным сознанием уже смарана будет совершенно недоступна уму. You can imagine Krishna. Вы будете, можете попытаться вообразить себе Кришну. But smaran means to very closely manasa anusandhanam. It means to very closely inspect the sporty of Sri Krishna in your chitta. Но тут идет речь об настоящей смаране, когда вы рассматриваете истинного Кришну, его даршан в своей чите, присматриваетесь, приглядываетесь. И вот эта истинная смарана просто недоступна тому, кто принимает пищу, приготовленную, спонсированную деньгами обывателя. So real smaranam you cannot do. Поэтому настоящая смарана не светит такому. So some time was passing. То есть после этого разговора прошло еще много времени. How is Raghunath eating? Махапрабху стал думать, а как сам Рагунат питается? So Дамодара Свами said he gave up begging now. Сурабхадра сказал, да, он уже больше не просит подаяния, там еду, просад. He is going, there's one charity booth, just out by in the chatra, in the compound of the Jagannath temple, at a certain time every day, they give some Jagannath prasadam to sadhus who come there. Он не сидит там больше, ожидая подаяния от кого-то. Он просто ходит в определенное время. Там есть будка, где дают, ну, садху подкармливают от храма кто-то. Будка открывается в определенные часы, выдается прасад. Вот теперь он там питается. Бабус, very good. Махапрабху сказал, ну это уже лучше. Every time he changes another step, he's very good. То есть Махапрабху так говорит, о, молодец, молодец, это уже получше. Because he's going through the stages of overcoming the deha dharma. То есть Махапрабху, ну, вот этими реакциями он показывает свое одобрение, пока его преданный проходит вот эти этапы. Это же деха дарма не преодолевается за секунду. Это поэтапный процесс, он преодолевает эти градации жизни в теле. Мапу said, if you are sitting there begging, then it's like being a prostitute. Шамахапрабху тоже опять прокомментировал, говорит, вот это выпрашивание или ожидание подаяния, это как проституция своего рода. Oh, here comes this gentleman. He gave me something yesterday. Will Сидишь he give me something today? И думаешь, о, вот этот, он вчера мне подавал, он, наверное, сегодня мне что-то даст или нет? Oh no, he walked past. А, мимо прошел. Someone else may come. Ничего, сегодня кто-то другой мне даст. So the mind is not absorbed in Krishna, it is absorbed in only receiving something external. Опять вот эта зависимость от извне. Ум уже не думает о Кришне, а думает, кто станет моим спонсором сегодня, благодетелем. If he goes to the chatra, to the prasadam charity booth, then he can just chant all the time. He never has to think about anything. Махапрабху once a day he'll go there. Порадовался, что это больше отреченности. Теперь ум Рагунатха Даса Госвами свободен. Он пришел в будку, дали просада, хорошо, он поел. Ум свободен, думает, не дали, ну, следующий день дадут что-то. So this pastime is very mysterious. Это удивительная лила. Why? Мистическая. Почему? In Bhagavad Gita, Sri Krishna said, "Ananyas chintayantumam yei jana pariyapasate tesham nitya abhyuktanam yoga kshema bahamyaham." For those who are one-pointedly absorbing their mind in always remembering me, then whatever they need, I supply that and I protect whatever they have. В Бхагавад-гите сам Кришна обещает, он говорит, для тех, кто будет полностью сфокусирован, направленно думать и обо мне и служить мне, я буду сам, я буду поставлять все необходимое
и уберегу то, что у человека уже есть. In other words, if the devotee is not thinking about how to protect his own life, he's only thinking, how can I serve Krishna, then Krishna is thinking, how can I protect his life? Так как только траектория мышления человека меняется, он не думает уже, как о себе позаботиться, как себя уберечь. Тут же Кришна проявляет заинтересованность. А, преданный не думает о себе, думает обо мне, я хочу его защищать. So, because Raghunath Das Goswami is always thinking of how to serve Krishna, Mahaprabhu keeps asking, Sir Tamada, how is he, what is he eating? И вот это иллюстрирует. Махапрабху не может перестать спрашивать Сурупа Дамодара о благополучии Рагхунатха Дас Госвами. Он постоянно думает о нем, потому что Рагхунатха Дас Госвами думает о Господе. Господь все время думает о своем преданном, как он кушает, а все ли у него хорошо. This is the power of bhakti. It's like a magnetism. Это магнетизм бхакти, сила бхакти привлечь Господа. The bhakti shakti is moving in the heart of the devotee and it's attracting the mind. What is he doing? Господь обожает бхакти-шакти, это магнит для него. И как только бхакти-шакти начинает жить в чем-то сердце, то Господь постоянно уже интересуется, а как у него дела, что с ним, что он делает. Он не может забыть о своем преданном. И через какое-то время Рагхунатх Дас Госвами перестал даже ходить к этой просадной будке. In Puri, the shopkeepers are selling the Mahaprasad. At the end of the day, what they don't sell, they take it and they pour it out on the ground by the Singhadwara. Так как в Пури все торговцы едой продают Махапрасад, то к концу дня все, что уже не продалось за день, они просто выносят к храму, там, к воротам Сингадвара, воротам львиным. Кладут туда на обочину. And the big pile of rice there begins to decompose. The smell is so bad, even the cows don't want to go. То есть там куча риса, он начинает бродить, уже так пахнет плохо, даже коровы сторонятся этих гор риса, никто не привлекается. One day, Swarup Damodar saw Raghunath was going there, picking up some decomposing rice, then washing the outer portion of that was decomposed, and the hard part inside, he's giving some salt, and... Однажды Сварупа Дамодар шел по улице и заметил издалека, как Рагхунатх Дас Госвами подходит к этой куче риса, этого уже сгнившего, такого уже вонючего риса, собирает пригоршню, идет моет эту шкурку, что-то сгнившее снимает сверху, вот эту сердцевинку солит солью и кушает. And just as he was about to eat. И как раз он увидел, когда Рагхунатх Дас Госвами эту пригоршню подносил к рту риса. He was praying. Атманам чет виджаният парам гьянам дауташая мхин ичча касьява хиту дейхам пушнати лампатаха. This is a verse spoken by Narad Muni in the sixth canto of Shrimad Bhagavatam. И перед тем, как поднести ко рту вот этот рис, Рагхунатх Дас Госвами произнес стих, слова, сказанные Нарадой Муни в шестой песне Шримад Бхагаватам. Атманам чит виджаният. If I have realized Krishna. Он сказал, если бы я осознал Кришну, the supreme reality. Высшую реальность. Param gyanam dautashaya. And my heart has been cleansed by spiritual knowledge. Если мое сердце было бы очищено духовным знанием, kim ichan kasyava hetu, for what desire or for what reason dayam pushnati lampata, should I nourish this body like a lampat, like a greedy person? То тогда с какой стати, какой смысл мне подпитывать это тело к какому-то, знаешь, наслажденцу? Какой толк тогда? Seeing this Swarup Damodar Goswami was amazed. Увидев вот это возвышенное состояние, такое глубокое отречение Рагхунатха Дас Госвами, Сваруп Дамодар сильно впечатлился. He came to him and said, "Can you give me some of that?" Подошел, сказал, ты хочешь поделиться со мной махапрасадом? Then Raghunath Das Goswami gave it to him. Рагхунатх Дас Госвами выдал ему грамулечку. And Swarup Damodar tasted it. Сваруп Дамодар покушал. Why didn't you give me some of this before? Ты почему раньше со мной такой вкуснятиной не делился? If you eat rotten rice, you will get cholera and TB and die. Если вы скушаете сгнивший рис, вы заболеете. Особенно в Индии, если вы скушаете малярией, там нет, тифом точно, сальмонелла у вас будет, и вообще вам конец будет. Don't say, your preparation told me I have to eat the rotten rice. Некоторые this из вас, любители, фанатики аскетизма, не надо потом ссылаться на Шри Прембраджана Прабу, что он рекомендовал кушать сгнивший рис, чтобы возвыситься духовно.
The teaching is Yoga Kshema Vaham Yaham. Because he's so absorbed, then Krishna's mercy comes and turns these rotten leftovers into nectar. Вам не надо кушать из This is a divine lila. Но это лила мистическая. Этот преданный такого высокого уровня, вечный спутник Господа, во-первых, что когда он берет этот сгнивший ингредиент материальный, Кришна приходит и преображает это в амриту, трансцендентный нектар. Сарупдамадарасвами went and told Чайтанья Махапрабху. И вот этот нектар Сарупдамадарой почувствовал, потому что это возвышенность любви Рагуната Даса Госвами, которая привлекает Кришну, который превращает сгнивший рис в амриту. Сарупдамадара тут же побежал доложить Чайтанье Махапрабху об увиденном. На следующий день Чайтанья Махапрабху сам пришел к этому месту. And he told Raghunath, give me some, but he would not give. Он сказал, ну давай мне этого риса. Рагунат Дас Госвами отвернулся и спрятал этот рис от Махапрабху. By force, Чайтанья Махапрабху snatched some from his hand. Силой Махапрабху выдернул у себя из пригоршни Рагунат Дас Госвами рис, закинул себе в рот. And then he said, oh, every day I have so many good preparations of Jagannath Mahaprasad, but I never tasted anything so sweet as this. Махапрабху проживал и сказал, потрясающе, каждый день мне предлагают вкуснейшие блюда разнообразные Махапрасада Господа Джаганнатха, но такого вкусного прасада я еще в жизни не пробовал. Then he went to take some more. Потянулся за следующей порцией к руке Рагунатха Дас Госвами. Сарупдамадара caught his hand. Сарупдамадара цепко схватил запястье Махапрабху. No, this is not for you. Нет, это не для тебя. Stop. И остановил Махапрабху. So Рагунатха Дас Госвами now he's old and he's on the bank of Radha Kund and remembering his early life. И сейчас уже в преклонном возрасте, сидя на берегу Радха Кунды, со слезами на глазах, Шрила Рагунатха Дас Госвами вспоминает свою юность, вспоминает свое общение с Чайтаньей Махапрабху. He remembered one day. Он припомнил, как однажды. He asked, "Oh, Сарупдамадара." Он спросил. Госвами, I want to ask a question of Чайтанья Махапрабху. Он спросил Сарупдамадара, я бы очень хотел задать вопрос Чайтанье Махапрабху. Can you ask the question for me? Сарупдамадара, вы можете спросить, задать мой вопрос Чайтанье Махапрабху? He was very humble. He did not try to push himself onto Чайтанья Махапрабху, but respecting Чайтанья Махапрабху's very intimate associates, through them he approached. Вот как скромно он себя вел и соблюдал идеально мариаду, этикет вайшнавского поведения. Он не пытался напрямую, Махапрабху, хочу вопрос задать. Он соблюдал иерархию, он обратился к своему старшему и попросил его при возможности, если спросить у Чайтаньи Махапрабху. We have to follow Raghunatha Swami's etiquette in respecting the senior Vaishnavas. В нашей жизни это очень важно следовать примеру Рагунатха Дас Госвами, вот этому его идеальному соблюдению вайшнавского этикета поведения, как мы ведем себя с вайшнавами, особенно со старшими вайшнавами. So Сарупдамадара Госвами with Рагунатха Дас Госвами behind him, he said, "Oh my lord, Rāghunātha has this question to pose to you." И тогда Сарупдамадара направился к Чайтанье Махапрабху, Рагунатха Дас Госвами шел следом за ним, и он сказал, мой Господь, Рагунатха хотел бы задать вопрос тебе. I have left my home, but I don't know what is my real duty. Он хочет спросить у тебя следующее. Он говорит, что я оставил свой дом, но я не понимаю, в чем моя дхарма, в чем мой предписанный долг. Чайтанье Махапрабху said, что мне делать? If whatever you want to learn, you can learn from Сарупдамадара. He knows better than me. But if you want some instruction from me, I'll give you just the essential instruction. He will explain the details. Махапрабху сказал, Сарупдамадара ученее меня, поэтому все ты можешь, задавай ему вопрос, он тебе все объяснит. Я дам тебе вкратце изложу тебе несколько наставлений, а он тебе даст их трактовку и обширное понимание. Сарупдамадар тебе объяснит позже. Грамья вата на шунибей, грамья ката на кохибей, боло на пахибей, ар боло на кахибей. He said, don't listen to mundane talk. Чайтанья Махапрабху сказал Рагунатха Дас Госвами, не слушай праздные разговоры мирские. In this world, there are many subject matters for speaking. В этом мире есть о чем поговорить. Очень много разных тем для обсуждения есть. From just the general gossip. Общие сплетни. Или местные сплетни.
On Facebook and WhatsApp. Там там есть свои группки, вот там ВКонтакте, WhatsApp и Facebook. Up to the discussion of physics and chemistry and astrology and very the high level academic studies. То есть есть вот такая грубая праздность, просто сплетни и болтовня неостановимая, и вверх вверх до физики, астрономии, там всяких наук и так далее. This is all the mundane talk. Но это все материальные праздные беседы. Worldly things. Это все мирское. It causes the mind to be absorbed in the darkness of material existence. А любая мирская информация, любые мирские мысли, они делают ум темным, то есть они его затягивают обратно в материальную среду. Prabhupada Bhaktisiddhanta Thakur, he used to say, I don't accept that there's any famine or any shortage of anything in this world. There is only a famine of Harikatha. Наш Прабхупад Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур говорит, я не признаю никаких вот этих идей того, что есть засуха в мире или голод. Говорит, единственная форма голода, существующая в нашем мире, это голод и засуха Харикатхи. The worldly subject increases our Deha Dharma, and the Harikatha dissipates and eradicates our Deha Dharma, bodily identity. Мирские разговоры — это та сила, которая втягивает нас, устаканивает наше деха-дарму все глубже. А харикатха — это то, что начинает высвобождать вот этот узел, и мы начинаем отстраняться от деха-дармы. So Chaitanya Mahaprabhu's first instruction — don't listen to worldly things and don't speak worldly things. Первое наставление Чайтаньи Махапрабху — не слушайте никакие мирские разговоры и сами не заводите, то есть не слушайте и сами ничего не говорите мирского. My Gurudev, he used to say, do you want to study at university? Then study in the university of Srila Haridas Thakur. Мой Гурудев говорил людям, вы хотите пойти в университет? Вот, запишитесь в университет Шрилы Харидас Такура. Japa, according to Patanjali, Japa is called Swadhyay. В контексте Патанджали джапа называется свадьяй, в категории учебы. When you are chanting japta, you are studying. Who am I and what is my relationship with my Ishtadev? This is a study. Потому что это учеба. Вы занимаетесь в этом в момент во время джапы самопознанием, пониманием, кто вы, кто объект вашего познания. The most learned person, he's like Haridas Thakur chanting Sri Laksh Harinam. То есть там декан уже такого университета, это Шрила Харидас Такур, он уже три лака харинама в день успевает. Gurudev used to say, when you go to that university, you should enroll in the department of Gokishor Das Babaji. И Шрила Гурудев говорил, когда вы вот попадете в этот университет Харидас Такура, то запишитесь туда на кафедру к Шриле Горкишор Дас Бабаджи Махараджу, под его руководством там обучаетесь. Шрила Горкишор Дас Бабаджи was illiterate, he could not read and write. Что он был неграмотным, он не умел ни читать, ни писать, Шрила Горкишор Дас Бабаджи Махарадж. But he... Даякшакев, Джанивала, самый большой пандит. С мирского ракурса. In Braji, he said, the greatest scholar is that person who knows only 2.5 letters. Но во Враджи говорят, что самый ученый — это тот, кто знает 2.5 буквы, кто сведущ в 2.5 буквах. 2.5 letters in Sanskrit. Prem. One who knows love for Krishna. То есть кто сведущ в преме, в трансцендентной любви Господу, это лучший ученый. So Mahaprabhu said, Грамья Барта на Кахибе, Грамья Ката на Шанибе, Бало на Парибе, Ар Бало на Кахибе. Don't eat very fancy food. Эти наставления, то есть не слушай праздные разговоры мирские, не разговаривай ни о чем мирском, не кушай очень вкусные, изысканные блюда. So many devotees, they remain in the Deha Dharma on the bodily platform, on the pretext of honoring Mahaprasada. Потому что преданные под предлогом, вот во имя почитания Махапрасада, застревают надолго на этом уровне Дхатма Будхи, вот этого жизни на уровне тела. Но это ж Махапрасад. No, not the rice and dal. Give me the rasagula. Нет, рис дал не надо. Нет, вот мне рассагулы побольше. Да, вот вы поднесите еще. So, balunak iva a balunapri, and don't wear the opulent clothing. И не одевайтесь очень роскошно. И надо одеваться в очень красивую или там дорогую одежду. Because those who engage in opulent eating and opulent dressing, then very soon
they become more, their ego becomes more and more inflated. Вот этот роскошный внешний вид и роскошная еда раздувает ложное эго. И со временем мы нарядно выглядим хорошо, и мы уже такие уже полны самомнения себе. Then Chaitanya Mahaprabhu said, "Amani mana dahya Krishna nama sadalave, braje Radha Krishna seva manasa kuribe." Be free from all false pride. Махапрабху сказал: и не гордись ничем, избавься от этого ложного, этой гордыни. Give respect to every living entity, knowing that Krishna is in the heart of everyone. Искренне почитай все живые существа, понимая, что Кришна живет в сердце каждого существа. Krishna nama sadalabe, continuously chant the holy names. Непрерывно повторяясь имена Господа. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Braje Radha Krishna seva manasa kuribe, then in your heart Jamuna will manifest, the forest of Vrindavan will manifest, and there you should continuously serve the lotus feet of Radha and Krishna. И тогда в сердце такого человека, который придерживается этих наставлений, потечет река Ямуна, вырастет лес Вриндавана. И этот человек сможет в своем сердце совершать манасика севу, служение божественной чите, Шри Шри Радхи и Кришне. So Srila Raghunathdas Goswami was chanting day and night. Шрила Рагхунатдас Госвами непрерывно воспевал святые имена днем и ночью. And gradually realizing everything. И постепенно он осознавал вот эти трансцендентные тайны. Now at the end of his life, he's remembering how Chaitanya Mahaprabhu was always weeping in Puri. И сейчас, уже сам будучи в преклонном возрасте, во Врадже, на берегу Радхаконды, он вспоминает, как сам Чайтанья Махапрабху непрерывно лил слезы. Especially Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri is absorbed in Radhika's separation mood. Находясь в Джаганатхапури, Чайтанья Махапрабху главным образом испытывал вираха бхава, чувство разлуки Шримати Радхики с Кришной. Радикара бхава джайте удава даршане, сей бхава мата прабху рахи ратри дине. Just as when Uddhav came, was sent by Krishna from Mathura to Vrindavan, and he saw Radharani quarreling with the bumblebee in the madness of separation. In that same mood, Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu was absorbed day and night. Шрила Кришнадас Кавирадж Госвами описывает состояние Шри Чайтаньи Махапрабху, когда он жил в Гамбире. Он говорит, подобно тому, в то состояние, в котором Удава застала Шримати Радику, когда Кришна отправил его из Матуры с посланиями для Гопи, вот в те же самых состояний находился все время эмоциональным Шри Чайтанья Махапрабху в Гамбире. Like Radharani, oh bumblebee, don't touch my feet. Когда Удав застал Радику за беседой со шмелем, Радика отталкивает шмеля, говорит, не смей касаться моих стоп. Ты друг обманщика, шмель, поэтому не смей касаться моих стоп. And like him, you are intoxicated. Ты пьяный, такой же пьяный, как твой дружок. How can you say that Krishna is faithful to me when all over your mustache I can see the kumkum from his new girlfriend? Как тебе не стыдно врать мне, говорить, что Кришна верен мне, когда все твои усы вымазаны этой кумкумой с тела его новой подружки? That was rubbed onto the garland of Sri Krishna. Я-то знаю, что у тебя на усах вот эта косметика с тела его новой возлюбленной в Матуре, а села на гирлянду на груди Кришны ты. Напился пыльцы из этих цветов, и сейчас ты сам измазан в кумкуму. In this way, Radhika became mad, sometimes weeping, sometimes fainting, unconscious. Удава с удивлением наблюдал за Радикой, которая вела себя полностью безумно. Она то плакала, то смеялась, то теряла сознание. This prema is so high, Krishna himself cannot understand it. Любовь ее настолько высока, она непонятна самому Кришне. And now Krishna himself, in the form of Chaitanya Mahaprabhu, in the Gambir, is singing all these verses and realizing what Radhika was realizing. И сейчас сам Кришна в облике Шри Чайтаньи Махапрабху в Гамбире пытается постичь глубину эмоций Шримати Радики. И силу ее любви. Он сам произносит эти слова Брахмаргиты. Сваруп Дамодар и Рай Рамананда are there and they're trying to pacify Махапрабху. Сваруп Дамодар, Рай Рамананда, Ариадам, они пытаются успокоить Чайтанью Махапрабху. Because they are the incarnations of Лалита and Вишака. Потому что Сваруп Дамодар и Рай Рамананда это Лалита и Вишака в горах Лилах. But though Radhika feels separation,
And Lalita and Vishakha feel separation, but Lalita and Vishakha don't feel this as much separation as Radhika. Конечно же, и Лалита, и Вишака испытывают чувство разлуки с Кришной, как и Радика испытывает чувство разлуки, но никто полностью сопереживать ей не может, потому что сила ее любви гораздо выше, и боль разлуки она испытывает гораздо сильнее, чем они. But just as we gave before the example, how Krishna is tadatmik, he's become like iron in fire, identifying with Radhika's mood. So in the same way, the maid servants of Srimati Radhika, Rupa Manjari, Rati Manjari, they're so absorbed in remembering Radhika, they've become tadatmik with her, and the separation she's feeling is reflected into their hearts. Кто может по-настоящему сопереживать Радике? Только тот, кто испытывает полуединство с ней, как мы уже слышали пример о том, что Кришна стал как железо в огне, тадатмик с Радикой, и в облике Махапрабху он чувствует себя Радикой. Таким же образом, служанки Шримати Радики, они всегда на одной волне сердца со Шримати Радикой, поэтому они ощущают все эмоции, и они действительно могут ей сопереживать, потому что эту боль они чувствуют в своих сердцах, она как эхо отражается в них. So someone may say, oh, this separation is very painful. Кто-то может сказать, но эти чувства разлуки, это очень все болезненно. It seems like that. Внешне кажется ужасно и болезненно. But actually, ананда чинмая раса пратибавита бистабия эйва ниджарупатая калаби. How can there be any suffering in Brajagopis and Radhika? They are ананда суруп, they are made of ананда from head to toe. Выглядит все внешне очень мучительным и болезненным, но нужно понимать, что Радика и все Враджа-гопи, это они сотканы из Ананды, это Ананда Сварупа, поэтому никакой боли в Ананде не может быть, в блаженстве. So this pain of separation is another type of Ananda, another type of happiness, which dances on the heads of all other happiness. Вся эта боль разлуки и вот этих их эмоций, разлуки с Кришной, это разновидность этого блаженства Ананды, которая вот эта их боль, она танцует на головах всех видов радости, доступной всему миру, всем вселенным и всем мирам. Gurudev said that when he was young, he went on parikrama to Badrinath with Param Gurudev. Gurudev рассказывал нам, что когда однажды в юности он отправился вместе с нашим Param Gurudevом на пари в паломничество в Бадринат. And they went in the month of Bhadra. So very soon the cold season was coming and everything will be buried in snow and they will shut down. Everyone will leave the village and come down from the mountain because you cannot live there at that time. Отправились... The demigods come to do the puja. Отправились они туда уже But all the humans have to leave. Поздно осенью, месяц Бадра, то есть уже прямо перед началом зимы. А когда начинается зима, все люди покидают, то есть все пуджари покидают храм. Считается, что деваты приходят и служат в это время зимой. Весь город, все эвакуируются, все закрывается, и там нет никого. So they did not go like we go in jeep. Gurudev was going on foot. Но Гурудев с Param Гурудевом не ехали туда на джипах, как мы с вами это делали. Они пешком Climbing шли. Higher and higher up the Himalayan mountains. Взбираясь туда на Гималайские горы, все выше и выше. And the snow was falling. И уже пошел снег тогда. So he said that when they got very high, one time he had to go and wash his hands. И Гурудев рассказывал нам, что однажды они взобрались уже очень высоко, ему нужно было помыть руки. So he went to the Ganga there, and he put his hands in the Ganga to wash, and it was as if they were being burnt and cut. Гурудев рассказывал нам, я подошел, опустил руки в Гангу, и мне казалось, что в меня впились осколки стекла, и все горит у меня, все такой огонь. Я не чувствовал холода, я чувствовал, что мне жарко. It was so cold, it felt as if it were hot. Вода была настолько ледяной, что казалось уже горячей. So, this separation, Vipralamba bhav is exactly like that. И Гурудев объяснил нам аналогию, что вот это випраламба, чувство разлуки, оно вот как эта ситуация с ледяной водой. If meeting is hot. Если встреча, in this analogy, в этой аналогии, если встречу сравнить с горячей температурой, с жаром, and separation is cold, а разлуку с холодом, then this separation is so cold that it feels hot, that in the weeping, the pain of separation, there's a very glorious and joyful meeting with Sri Krishna. Вот если сравнить разлуку с холодом, то когда разлука очень интенсивна, настолько ледяная, что происходит это ощущение встречи с Кришной, это ощущение жара. So,
How Chaitanya Mahaprabhu in Radharani's mood? И как Махапрабху находился в настроении Шримати Радарани? Was feeling such separation from Sri Krishna that in that deep separation, the Chaitanya Mahaprabhu experienced a very glorious meeting with Sri Krishna that was reflected in the heart of Raghunath Das Goswami. И то есть вот эти все ощущения Чайтанья Махапрабху, вот это состояние Радики, то, что она испытывает во время интенсивных разлук с Кришной, вот это ощущение встречи, все эти эмоции отражались в сердце Шрилы Рагхунатха Дас Госвами. So, из сердца Чайтанья Махапрабху. That bliss that even Saurabh Damodar and Rai Ramananda they could not experience because they are in the mood of Lalita and Vishakha. Such bliss that Radharani was experienced by Raghunath Das Goswami. So he's saying, Chaitanya Chandram Bhaje, I worship that very merciful Chaitanya Mahaprabhu. Поэтому даже вот эти эмоции Радики, которые запредельны для Саурабха Дамодара и Рай Рамананды, но они отражаются в сердце ее Манджари, то есть вот эти эмоции ощутил Шрила Рагхунатх Дас Госвами по милости Шри Чайтанья Махапрабху, поэтому он в таком в почтении и с такой благодарностью склоняется у стоп Чайтанья Махапрабху, называя его Чандрой. And through that separation, then the realization of Radha Krishna's Astakali Lila, their eternal meeting through the eight portions of the day becomes manifest. Потому что вот этот вход в эти Астакали Лилы, это осознание вот этой випраламбы, чувств разлуки, и они открывают уже новый мир Астакали Лилы. Because the inner bhava of the Radha Krishna's Prakat Lila of separation is Aprakat Lila. Потому что истинное настроение, которая кроется в прокат лилах, вот этих чувствах разлуки Радхи и Кришны, тут, которые видимы всем, они кроются в апракат лилах, нити лилах Господа, которые являются аштакали лилой. Вот тогда приходят вот эти откровения. By the mercy of Mahaprabhu, gradually, Raghunath Das Goswami came under the guidance of Rupa Goswami. И по милости, постепенно, со временем, по милости Шри Чайтанья Махапрабху, Шрила Рагхунатх Дас Госвами оказался в лотосных стоп Шри Рупы Госвами. Then he was realizing how in the end of the night, Radha Krishna are embracing very tightly in one Sanket Kunj. И уже в Анугате Рупа Госвами пада под его по его милости он осознавал эти сладкие лилы, где в Sanket Kunj уже ближе к восходу солнца Радика и Кришна просыпаются вместе, заключив друг друга в объятиях. In the courtyard of the Kunj. The manjaris have just laid down to sleep for a few minutes. А служанки, юные служанки Радики, манджари, они прилегли всего лишь там на 5 минут отдохнуть после, так как они служили всю ночь в божественной чите, и уставшие, они ложатся во дворе там опять 10 минут отдыха. And when Brindadevi thinks, oh, the night is almost over, there will be a big scandal, and people will wake up and see Radha Krishna returning home, and she tells the birds, oh, Sukh and Sari, male and female parrots and cuckoo birds and peacocks all sing. Но когда Вриндадеви начинает замечать, что уже скоро начнет сходить солнце, что произойдет огромнейший скандал, если кто-то увидит Радху и Кришну вместе, что срочно надо всех разбудить и разогнать по домам, Вринда приказывает птицам, Шука, Сари, пойте срочно, будите Радху и Кришну. Then the maid servants of Radha and Krishna, they wake up and sit up in very startled. Oh, did we oversleep? Первыми, услышав пение птиц, просыпаются манджари, служанки Радхи и Кришны, испуганные, что они проспали, в шоке, что уже все. They look around. Oh, am I late to do my seva? Они думают, мы опоздали на служение уже. Then they see Radha Krishna not awake. Потом, поняв, что Радха Кришна еще спят, они вздыхают с облегчением, думают, все хорошо. Then they come and they look through the lattice window of the. Они подкрадываются к окошкам, заглядывают внутрь. Forest pavilion. Вот в лесной павильон, в этот коттедж, в котором спят Радха и Кришна. And behold the beauty of Radhika embracing Krishna. И сначала они стоят и просто любуются красотой этой сцены, как прекрасная Радика обнимает своего возлюбленного. One Sakhi said. Как она спит в объятиях. The bumblebee can bite through the hard knot of a bamboo, but he cannot get away from the soft petals of a lotus. Одна девушка сказала, что шмель может прокусить твердый бамбук.
но он не может выбраться из мягких лепестков лотоса. That means if a bumblebee is inside a bamboo and cannot get out, he can bite his way through even the hard knot of the bamboo. То есть если шмель застрял в бамбуке, то он может прогрызть вот это даже где вот эти кольца на бамбуке, он может выбраться наружу. But if the bumblebee lands in the lotus flower and is drinking nectar, then the sun goes down and the petals close. Но если шмель залетел в лотос и задержался там до захода солнца, охмелённый пыльцой, которую он там пьёт, и лотос начинает закрываться, когда солнце садится. Then you can think that he can bite his way out, but he cannot. Why? Because he's so intoxicated from the nectar of the lotus. Если он может прогрызть путь наружу через бамбук, то понятно, он мог прокусить лепесток лотоса, но он не может, он пьяный уже, там охмелённый нектаром лежит в этом закрытом лотосе. So by describing the bumblebee, поэтому описывая шмеля, is causing all the other sakis to relish the rasa, the dwani of this poetry. То есть вот так красочно одна саки говорит вот эти слова, и все другие начинают размышлять о двани, о скрытом смысле. It means Krishna so strong. Думает, Кришна такой крепкий. He can lift Govardhan Hill. Мускулистый, может поднять Говардан. When the Kaliya serpent wrapped around him with all of his coils, then Krishna broke out. Когда Калия, of the embrace of Kaliya. Змей Калия обвился вокруг Кришны своими кольцами, туго сжал их, Кришна все равно вырвался. So Krishna's name is Kaliya Daman. Поэтому Кришну зовут Калия Дамана. But here the word Kaliya Daman is full of rasa. Но тут в этих словах имени Калия Дамана скрывается столько расы. Even though he can break out from the embrace of Kaliya, he cannot break out from the embrace of Radhika. То есть из крепких колец. Who is soft like a lotus flower? Змея. Because he's so intoxicated. Из крепких колец Калии он выбраться мог с легкостью вырваться, но из объятий Радики, хотя руки очень деликатные, нежные, он не может выбраться, потому что он нахмелен. So Gopi says, hey, Kaliya Daman. Потом он говорит, Kaliya Daman. By the words you cannot understand if the bhav is not there. То есть если настроение не присутствует. You can look it up in a dictionary, but the rasa will not come. То есть если вы не расичный вайшнав, ну вы скажете Kaliya Daman, ничего не прочувствуете, то есть без. О, hey, Sridham Sakha. О, Sridham Sakha. When Krishna and Sridham are wrestling, then Sridham sometimes catches Krishna and Krishna breaks out. But he cannot break out from the wrestling of Radhika. Чему гопи шутят, видя вот в окошко, как Кришна спит, заключенный в объятия Радики, они смеются, говорят, когда с Шридамом ты дерешься там, и он тебя там берет в хватку цепку, ты тут же выползаешь наружу, а тут ты беспомощный в объятиях нашей. Sumadura Dwani Kari Jatrasakhi. Here Dwani means this, the words of the Sakis are full of Dwani and all are relishing. То есть в словах каждой Саки очень много Дуани, скрытых смыслов, и все так радостно смеются, вкушая вот эту расу. Sometimes Radha and Krishna sit up and come out from the kunja and sit down on a platform of jewels, Ratnavedi, in the courtyard. А иногда, проснувшись, Радика и Кришна выходят во двор кунжи и там садятся на Ратнаведи, такой красивый трон, возвышение, скамеечку. Lalita says to Brindadevi, oh Brindadevi, let's look inside. А и когда Радика Кришна выходит на улицу, то Лалита говорит Вринде, давай заглянем внутрь. Because Lalita cannot look inside when they are there, so she's going after. Потому что она не осмеливается никогда заходить, когда Рада Кришна внутри кунжи, поэтому ее единственный шанс, когда там все еще свежо, они вышли, и она говорит, Вринда, пойдем. The Manjari is also going inside. Why? To pick up the pearls and jewels from the necklaces of Radha Krishna that were broken and scattered everywhere. В это же время забегают туда и Манджири, потому что their necklaces before they have to go home. У них другие цели, у них работа. Они должны собрать все бусинки от порванных ожерелий, там если сережка порвалась, что-то все цепочечки, все звенья, чтобы быстро снова восстановить эти ожерелья, там все, чтобы выглядело идеально к тому времени, когда Рада и Кришна будут возвращаться домой. So the maidservants of Radhika are picking up the jewels, and they can hear the parrots in the trees are talking. И служанки, они ищут все эти затерявшиеся там жемчужинки, там какие-то бусинки, и слышат там пение птиц. One female parrot says, "Oh, stop, stop! I am not Hiranyakashipu." Попугай говорит, прекрати, прекрати, я не Хираньякашипу тебе. Then they're relishing sumadura dwani kare, relishing the dwani of the birds. Начинает хохотать. Dwani means sound, but dwani means the implications of the poetry spoken by the parrot. То есть дуани, тут уже они смеются над тем вот эти поэзией попугаев. Sumadura dwani kare jata sakhi. Then Lalita, she's looking.
Because everywhere is Uddipana, things that stimulate the remembrance of Radha and Krishna. Лалита разбегаются глаза, она смотрит повсюду по кунже, везде Уддипаны, все, что стимулирует ее любовь к Радхе и Кришне, все напоминает о их лилах. Лалита sees there is a chandan on the center of the flower petals. Она смотрит по центру цветочного ложа, она видит сандаловую пасту. And on each side there is a lakta grass, that is the footlac. Она присматривается, все исследует. Так, тут по центру сандаловая паста, and большое Lalita пятно, по обе стороны отпечатки красных, следы красные. То есть это Сварупдама, да. Бринда Деви восхищается, говорит, потрясающе. Чакридая раджаси ранджита сутрападха гоукана марча чикура нава видда карна сейям кута правара вибрама кушалани радади гисья пата вайраджита джигая. Бринда Деви, she said. Бринда Деви сказала. How is it possible? Как так случилось? It seems that only yesterday. Кажется, что всего лишь вчера. Radhika was a little girl. Radhika была еще крошечной девочкой. She was crawling in the dust of the courtyard of Vrishabhanu Maharaj. Ползала себе во дворе дома отца Вришабану Махараджа. Her hair was not long enough to tie in a braid, so her mother had tied with two pieces of red string. Like this. Говорит, волосы были такими короткими у нее тогда, мама не могла в косу. Невозможно было заплести их. Просто ленточками красными мама такие хвостики по бокам делала, они торчали там в две стороны. Гоукана матрчикура. And it was only so long, like, have you seen the in India the calves? They have big ears and they fall down like this. So the hair was coming like this and like the ears of a calf. Хвостики были такими коротенькими, как ушки этих телят. У них такие ушки, они все так роняют вниз, как крылья бабочек. Такие у нее хвостики там два свисали. And that very sweet little girl, Radhika. Такая сладкая девочка. Her mother just had her ears pierced. А еще маленькая была, мама совсем недавно уши ей проколола. And the ear was still marked with a ghee and turmeric. Because when the girl's ears are pierced, they put ghee and turmeric so that the wound will heal without getting any infection. So Radhika is wearing her first earrings, and the turmeric and ghee is still there on the hole. Вот только как вчера мама ей проколола уши, они провели этот ритуал прокалывания и замазали ранки топленым маслом и куркумой, чтобы ранка заживала. Говорит, вот на ней первая пара сережек, и еще на ухе это блестит масло ги. So, having the ear experience for a little girl, this is a very novelty thing, so she keeps going up to the mirror. Ну, это говорит, такая экзотика, такое событие в жизни девочки, что у нее... To see how it looks and how they're swinging. And the ears of the cow. Для маленькой девочки проколотые уши и сережки, это такое великое событие, она не может оторвать свой взор от зеркала, крутит головой, эти хвостики ее в разные стороны так дергаются, как уши теленка. Она любуется своими сережками. So seeing the very beautiful petals in the kunj, Бринда Деви saying, how in just a short time has this girl become Kushalani, so expert in a pravara vibrama? Vibrama. И тут уже рассматривая следы по происшествию там прошлой ночью в кунже, Бринда говорит, я вообще не понимаю, когда она успела всему этому обучиться, как из этой крошечной девочки она стала такой мастерицей вот этого искусства. Vibrama. Vibrama. Can mean like moving the eyebrows. Vibrama, как она говорит, обучилась всему этому. Vibrama может просто так кокетливо двигать брови, это значит. Vibrama can mean posing in such a way, which is very attractive. Разные формы кокетства и какие, то есть или так грациозно двигаться там. And there's so many other things she's saying. Там много. Where did this skill come from? И она говорит, откуда у нее эти навыки появились и таланты? That even Krishna, Vairajitam Jigaya, that Krishna, who cannot be defeated by anyone, is defeated by Avasaki. Когда и где она успела обучиться этому всему, что непобедимый Кришна, он стал жертвой в плену у нашей Саки. So in this way,
Srila Raghunatha Goswami is saying, when by the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, I came out from all the worldly attachments, he brought me to his beautiful tips of his lotus feet, because there at the tips of the lotus feet of Mahaprabhu, there is the Udbodak Lila. It awakens Nitya Seva in the Nikunjas of Vrindavan. И вот сейчас в своей молитве Шрила Рагхунатха Дас Госвами выражает свою признательность, свое восхищение о этом пройденном этапе, о том, как он вырвался из темного колодца материального существования, как Махапрабху допустил его до ноготков своих лотосных стоп, потому что вот там у ноготков его лотосных стоп и открываются врата в эти, это Удбодак Лила, открываются врата в удивительной лилы трансцендентной любви Радхи и Кришны. In the Nikunjas of Nikunja Vrindavana. Srila Raghunatha Das Goswami ki jai. Sachinandan Gauri ki jai. Jai Gaur Premanande. Oh,
Thank you.